하나님 저희들 십자가의 피 흘리심으로써 구속해 주신 은혜 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь, за спасение и искупление нашего, Господь, благодаря крови Твоей, пролитой на кресте. 또한 저희들 주님의 몸된 교회 가운데 참여케 하시고 주님의 말씀을 따라서 살아가도록 인도하여 주셔서 감사합니다. И также благодарим Тебя, Господь, что Ты сделал нас причастниками Церкви Твоей Божией, Господь, телесно, и даешь нам жить по Слову Твоему. 주님 다시 오신다는 약속을 잊지 않도록 날마다 일깨워 주시옵소서. И дай нам, Господь, каждый день бодрствовать, чтобы мы не забывали о Твоем обетовании, о втором пришествии. 오직 말씀에 순종함으로써 하나님을 기쁘시게 하는 삶을 살아가도록 은혜 베풀어 И дай 주시옵소서. Твою благодать, Господь, чтобы жили всегда, соблюдая Слово Твое, чтобы были угодны Тебе. 육신의 연약함으로 죄와 시험에 들지 않도록 또한 저희를 보호하여 주시옵소서. И храни нас, Господь, от плоти нашей немощной, чтобы мы не впадали в различные искушения, испытания, грехи. 주일에 저희들 한 자리에 모아 주셔서 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь, что собираешь нас в воскресный день в одном месте здесь. 오늘도 주님의 말씀과 성도의 교제를 통해서 새로운 마음과 새 힘을 얻도록 역사하여 И также 주시옵소서. сегодня, Господь, действует, чтобы через Слово, через общение мы обрели новое сердце и новую силу. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게도 필요한 말씀으로 채워 주시옵소서. И также пребывая с церквями, находящимися в разных местах, также их наполняй Словом Твоим Божиим. 여러 가지 이유로 함께하지 못한 형제 자매들 어느 곳에 있든지 주님의 말씀과 주님의 교회를 더욱 사모하는 심령으로 변화시켜 주시옵소서. И пребывай также с нашими братьями и сестрами, которые по разным причинам сегодня отсутствуют, чтобы они всегда стремились также к Слову, всегда думали о Церкви Твоей Божией. 이 시간 주 성령께서 주장하여 주시옵소서. И просим, чтобы в этот час Ты Духом Святым вел нас, 우리를 구속하시고 부활하시며 지금도 살아계신 주 예수님의 이름으로 기도드립니다. и во имя Господа Иисуса Христа, воскресшего и искупившего нас, и ныне живого, возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 성경 찾겠습니다. Давайте откроем Писание. 구약 성경 요엘서입니다. Это Ветхий Завет, книга пророка Иаиля. 요엘서 어디 있는지 아세요? Вы знаете, где находится эта книга Иаиля? 서두르지 말고 찾아보셔요. Не торопитесь, спокойно найдите. Это страница 886 пока. 요엘서 1장 14절에서 15절입니다. Будем читать первую главу и стихи 14 и 15. Страница 887. Вместе читаем. «Назначьте пост, объявите торжественное собрание, созовите старцев и всех жителей страны сей в дом Господа Бога вашего, и взывайте Господу, о, какой день, ибо день Господень близок, как опустошение от всемогущего придет Он». 예, 2장 Вторую главу 12절 13절 읽어보겠습니다. читаем стихи 12 и 13 во второй главе. «Но и ныне еще, говорит Господь, обратитесь ко мне всем сердцем своим в посте, плаче и рыдании, раздирайте сердца ваши, а не одежды ваши, и обратитесь к Господу Богу вашему, ибо Он благ и милосерд, долготерпелив и многомилостив, и сожалеет о бедствии». 이 성경은 요엘 선지자가 유다에 대해서 하나님께 들은 말씀을 기록한 겁니다. В этой книге пророк Иаиль написал слова от Бога, и эти слова касаются Иудеи. 요엘서 성경에서 가장 눈에 들어오는 것은 여호와의 날이라는 표현입니다. И больше всего нам бросается в глаза в этой книге это выражение «День Господень». 구약 성경에는 여호와의 날로 기록이 돼 있고 В Ветхом Завете это написано «День Иеговы», пусть будет 신약 так, 성경에서는 주의 날로 표현이 돼 а в Новом 있습니다. Завете выражение «День Господень». 러시아어 성경은 주의 날로 신구약 공통으로 이렇게 번역이 돼 У нас на 있어요. русском языке одно и то же выражение «День Господень» общий. 그래서 여호와의 날 그러면 심판의 날을 가리키는 겁니다. Итак, если День Господень, как в Ветхом Завете, это будет означает День Суда Божьего.
유다의 우상 숭배와 불순종에 대해서 심판을 선포하고 회개하기를 촉구하는 내용입니다. Это провозглашение о том, что будет суд над Иудеей за их идолослужение, за их согрешение, и требуется, чтобы они покаялись. 그래서 요엘서를 이해하기 위해서는 요엘 선지자가 본 세 가지 환상을 이해하면 됩니다. Вот чтобы понять эту книгу, нужно понять вот те видения, которые увидел Иаиль. 그래서 요엘은 Три видения. 자기가 살던 시대 메뚜기 재앙을 경험한 거예요. Вот пока он жил на этой земле, Иаиль, он испытал на себе, что такое бедствие в виде саранчи. 1장 4절 Давайте 읽어보겠습니다. прочитаем 1 главу, 4 стих. «Оставшиеся от гусеницы ела саранча, оставшиеся от саранчи ели черви, оставшиеся от червей доели жуки». 자, 여기 여러 가지 그 이름이 나와 있는데 모두가 메뚜기를 가리키는 말이에요. Тут есть названия разных насекомых, но на самом деле они все говорят о саранче. 그래서 어린 메뚜기부터 어른 메뚜기까지를 이렇게 나눠서 얘기한 겁니다. Это просто вот это как бы стадия развития вот этой саранчи, начиная от гусеницы и до взрослой особи. 그래서 요엘 선지자가 살던 시대에 유다에 메뚜기 재앙이 덮쳐가지고 모든 먹을 것을 전부 다 가져가 버린 거예요. А когда жил Иаиль на этой земле, значит, саранча напала на землю Иудеи, она поела всю растительность, которая там росла, и, в общем, было бедствие в стране. 심지어 성전에 제사 드릴 곡식조차 없었던 겁니다. И оказалось так, что даже в храме не было вот этого хлебноприношения, что можно было принести в храм. 성전에 드릴 포도주조차도 없었던 И 거예요. не было вот этого вина для того, чтобы можно было возливать это вино в 그래서 храме. 여기 10절부터 12절까지가 메뚜기 재앙으로 인해서 어떤 일이 벌어졌는가 하는 것들을 기록을 하고 있어요. С 10 по 12 стих пока говорится о том, вот, что произошло в результате этого нашествия саранчи. 같이 읽어보겠습니다. Давайте прочитаем с 10 по 12 стихи. «Опустошено поле, сетует земля, ибо истреблен хлеб, высок виноградный сок, завяла маслина. Краснейте от стыда, земледельцы, рыдайте виноградари о пшенице и ячмене, потому что погибла жатва в поле. Засохла виноградная лоза и смоковница завяла, гранатовое дерево, пальма и яблоня, все дерева в поле посохли, потому и веселье у сынов человеческих исчезло». 자, 여기 지금 곡식 중에서도 밀이 없어지고 포도주가 없고 기름이 없고 А пшеницы, ячменя нет, нет винограда, нет вина. 자, 포도나무, 무화과 나무도 다 말랐다. То есть засохла виноградная лоза и смоковница завяла. 자, 먹을 것이 도무지 없는 То есть 거예요. абсолютно уже нечего есть. 사람이 먹을 것을 메뚜기가 다 먹어치운 겁니다. Вот то продовольствие, которое должны были есть люди, вот это саранча все поела. 그래서 이러므로 인간의 희락이 말랐도다. И поэтому и веселье у сынов человеческих исчезло. 하나님께서 메뚜기 재앙을 통해서 유다의 기쁨을 완전히 재해버린 사건입니다. То есть это событие говорит о том, что Господь Бог через это нашествие вот это саранчи сделал так, что полностью исчезло веселье у народа Иудеи. 평소에 부분적인 재앙이 아니라 전 유다적인 큰 재앙이었던 거예요. Это не было как обычно, вот частично какое-то бедствие. Это бедствие покрыло всю Иудею, всю территорию. 요엘이 살던 동시대 사람들이 실제로 겪었던 사건이고 Вот это событие они испытали все современники, да, которые жили во времена Иаиля, они все это испытали на себе. 이 재앙으로 말미암아서 땅이 완전히 황폐해진 상황을 지금 선포하고 있는 거예요. И сейчас продолжается вот такое состояние вот полностью опустошенной земли из-за этого бедствия. 한마디로 인간의 희락이 말랐도다. Другими словами, можно сказать, что веселье у сынов человеческих просто высохло. 인생을 살면서 사소한 기쁨도 없는 인생 생각해 보셨습니까? Ну, вы задумывались о вашей жизни или вообще о жизни человеческой, когда даже малейшая радость, да, она исчезнет, не будет ее больше. 자, 그런데 이런 메뚜기 재앙은 하나의 징조였던 겁니다. Но дело в том, что вот это вот бедствие саранчи было одним из признаков. 자, 엘리야와 엘리사를 지나면 선지자들은 대부분 그 하나님의 심판 쪽에다가 강조점을 두고 있어요. Вот после пророков Илии и Елисея, в основном все пророки, они подчеркивали о Божьем суде. 자, 메뚜기 재앙은 더 큰 심판의 징조였던 겁니다. Вот это, значит, признак, вот это бедствие в виде саранчи, это было большим признаком, что будет больший суд. 자, 2장 11절 읽어보겠습니다. Читаем 2 главу, 11 стих.
И Господь даст глаз свой пред воинством своим, ибо весьма многочисленно полчище его, и могуществен исполнитель слова его, ибо велик день Господень, и весьма страшен, и кто выдержит его». 자, 여기 군대는 바벨론의 군대를 말하는 겁니다. Здесь под воинством имеется в виду вавилонское воинство. 그래서 이 적군이 침입으로 말미암아서 메뚜기 재앙보다 이제 더 큰 재앙이 곧 다가온다는 거예요. И здесь имеется в виду, что вот из-за вот этого вторжения вот этих вражеского полчища, да, полчища, будет еще больше бедствий, чем бедствие в виде саранчи. 그래서 시간이 얼마 지나지 않아서 유다는 바벨론에 의해서 그 하나님의 심판을 받게 되잖아요. И не пройдет много времени, да, как Иудея окажется в вавилонском плену, да, и это будет настоящий Божий суд. 그리고 바벨론에 붙잡혀가서 70년 동안 비참하게 포로 생활을 하게 됩니다. И они оказываются в плену в Вавилоне, в течение 70 лет они будут жить жалко, несчастной жизнью. В качестве пленников. 이런 하나님의 심판, 적군을 통한 하나님의 심판이 매우 가까웠다는 것을 메뚜기 재앙을 통해서 징조로 보여준 거예요. И через этот вот бедствие саранчи, это был признак того, что приближается еще больше суд, да, когда будут вторгаться вот эти вражеские полчища. Это будет страшнее суд. 우리가 볼 수 있는 세 번째 재앙이 있습니다. Но вот еще есть третье бедствие, которое мы можем увидеть. 이것은 요엘 시대를 넘어서는 미래의 사건이에요. Но это уже касается другого будущего события, да, она не будет касаться времени Иаиля. 여호와의 날, 크고 두려운 여호와의 날을 선포를 한 겁니다. Здесь провозглашается великий день Господень, да, и весьма страшный. 이것은 마지막 심판을 얘기하고 있는 거예요. Здесь речь идет о последнем уже суде. 2장 30절 보시면 Давайте посмотрим 2 главу, 30 стих. «И покажу знамения на небе и на земле, кровь и огонь из толпы дыма». 이 세상에 가장 크고 두려운 하나님의 심판이 내려오는데 Итак, на этой земле будет самый страшный, великий суд Божий. 보통 일반적으로 여호와의 날 구약 성경에서 그러면은 7년 환란을 대개는 얘기하고 있습니다. Когда в Ветхом Завете мы встречаемся с Днем Господним, да, это обычно говорится о суде 7-летней скорби. 그래서 메뚜기 제왕과 바벨론으로 인한 심판 자체가 마지막 때에 그 하나님의 심판의 그림자라고 성경은 밝히고 있는 거예요. И Библия ясно говорит о том, что вот это бедствие саранчи и также вавилонский плен, это является как бы преддверием или отражением самого большого суда Господня в будущем. 요엘 선지자는 주위를 둘러보면서 메뚜기 재앙이 가져온 결과를 보았지요. Вот пророк Иаиль оглядывается вокруг и видит, какие последствия принесло вот это бедствие из-за стаи саранчи. 그리고 매우 가까운 앞날을 내다보면서 백성에게 임할 새로운 심판, 바벨론에 의한 심판을 보게 된 겁니다. И буквально он видит вот ближайший вот этот суд, через этот суд, что будет еще страшнее как бы наказание в виде вавилонского плена. 그 다음에 마지막으로 더 높은 곳에 올라가 가지고 훨씬 멀리 떨어진 사건을 보게 된 거예요. И затем последний очень как бы высоко поднимается и видит еще больше самый страшный и великий суд, который наступит на этой земле. 최후의 심판을 보게 된 То есть он 겁니다. увидел уже последний суд. 그 각각의 세 가지 경우에서 И вот если рассматривать каждый случай вот этого 요엘이 суда, 알게 된 사실이 있어요. вот есть тот факт, о котором узнал Иаиль. 아, 이 세상 가운데 보이지 않는 하나님이 행하고 계시는구나. В этом свете есть то, что делает Господь Бог, просто это людям не видно. 즉 하나님의 주권과 하나님의 통치를 알게 된 거예요. То есть он узнал, что есть суверенитет Божий, есть правление Божие на 이 этой земле, 세상은 사람들이 다스리는 것이 아니고 что этим миром правят не люди, 하나님이 주권적으로 통치하고 계시는구나. а что авторитарно Господь Бог, оказывается, правит этой 이것을 землей. 뼛속 깊이 깨닫고 여호와의 날을 선포한 거예요. Он 심판을 선포한 глубоко до 겁니다. своих костей он это понял и провозглашает, что будет Господний день, день суда. 우리가 세상에서 보고 있는 크고 작은 모든 사건들은 하나님의 행하심이다 이 말입니다. То есть это говорит о том, то, что мы все видим на этой земле, большие или маленькие дела или события, все в этом есть дело Божие или вмешательство Его. 우리가 지금 전 세계적으로 겪고 있는 이런 팬데믹조차도
하나님의 주권적인 통치라는 사실을 우리 그리스도인들이 마음에 새길 필요가 있습니다. Наверное, когда мы смотрим на это событие, связанное с этой пандемией из-за коронавируса во всем мире, мы должны увидеть тот факт, что в этом есть также правление и суверенитет Божий. 메뚜기 재앙과 같이 하나의 징조다 그 말이에요. Это один как бы из признаков, да, наравне с этим бедствием саранчой. 결과적으로 이 세상에 하나님의 심판하시는 한 날이 있습니다. В итоге будет это день, один день, да, когда Господь будет судить. 성경의 표현대로 여호와의 날이 곧 올 것이다 그 말이에요. Если взять выражение из Библии, то это близок день Господний. 문제는 이렇게 하나님의 심판이 선포되었을 때에 Проблема в том, что когда провозглашается вот такой суд Божий, 유다는 어떠해야 되고 또 우리는 어떠해야 되는가 하는 점을 생각해 볼 필요가 있습니다. наверное, стоит задуматься, да, тогда как должна была повести себя Иудея и как должны повести себя мы, как должны вести себя. 하나님의 심판에 대한 사람의 가장 적절한 반응이 뭘까요? Ну, как вы думаете, вот самая такая, как бы, соответствующая реакция людей, когда они слышат о суде Божьем? 자, 여기 2장 13절에 나와 있습니다. Вот как раз в 13 стихе написано во 2 главе. 너희는 옷을 찢지 말고 마음을 찢고 너희 하나님 여호와께 돌아올지어다. «Раздирайте сердца ваши, а не одежды ваши, и обратитесь к Господу Богу 옷을 вашему». 찢는 사람은 많아요. Много людей, раздирающих одежды свои, 그런데 마음을 찢는 사람은 적습니다. но мало людей, раздирающих сердца свои. 자, Так? 옷을 찢는다는 것이 뭐예요? А что означает раздирать одежды свои? 외적으로는 경건한 모습, То есть внешне это совершенно благочестивый вид у людей, 종교적인 모습, очень религиозный 매우 вид. 경건한 모습으로 То 보이는데 есть выглядит крайне благочестиво. 경건의 모양은 있는데 경건의 능력이 없는 거예요. Вот есть вид благочестия, а силы благочестия не имеют. 하나님의 나라는 말에 있는 것이 아니고 능력에 있다고 하셨잖아요. Но сказано ведь, что Слово Божие не в слове, а в силе Его. 옷을 찢는다 그 말은 외적으로는 매우 경건하고 하나님에 대한 올바른 신앙을 가지고 있는 것처럼 보인다 그 말이에요. То есть раздирать одежду, это означает, иметь крайне такой благочестивый вид, и кажется им, что они имеют вполне правильную веру по отношению к Богу. 스스로 자기 믿음에 대한 확신을 가지고 있는 거예요. 스스로. То есть они сами очень уверены в себе, да, в своей вере. 그런데 사람들이 놓치는 것이 있어요. Но вот есть то, что люди упускают. 나는 잘 믿는다, 나는 안전하다고 말하는데 Они говорят, я хорошо, правильно верую, у меня все нормально, спокойно. 심판자가 누구세요? А кто же является судьей-то? 우주 만물을 창조하신 하나님이시잖아요. Это же Бог, сотворивший небо и землю и всю вселенную. 그러니까 내가 잘 믿는다고 확신하는 것보다 더 중요한 게 뭐예요? Так что же является более важным, чем я считаю, что я правильно верую? 심판자이신 하나님께서 이러한 내 믿음을 인정하시느냐, 받아들이느냐의 문제거든요. Ведь проблема в том, вот это судья, наш Бог, да, он принимает ли мою веру, да, насколько она правильная? 사람들은 하나님의 입장에서 바라보지 않아요. Почему-то люди не смотрят с точки зрения Бога. 자기 입장, 자기 눈으로 보면서 자기 믿음에 취해버린단 말이에요. То есть они смотрят со своей точки зрения, да, со своей они упиваются своей верой. 그것이 얼마나 위험한가 하는 것을 모르고 있는 Они 거예요. просто не знают, насколько это опасно. 하나님이 어떻게 보시느냐 하는 А 문제입니다. ведь проблема в том, как Господь Бог на это 성경에서 смотрит. 죄와 심판은 일관적으로 모두가 하나님 앞에서 하나님의 눈에는이라는 표현이 있어요. Вот есть очень такое выражение в Библии, да, что вот этот грех и суд, да, он очень будет как бы актуален перед глазами Божьими. 그렇습니다. 당신은 잘 믿어요. 틀림없이. Действительно, да, вы прекрасно, вроде бы веруете, это точно. 그런데 하나님은 당신을 믿느냐고요? А вот нужно задать вопрос, а Бог вот верит вам? 이 문제가 심각한 거예요. Вот этот вопрос является очень серьезным. 사람들이 이 두 번째 문제를 생각지 않습니다. 대부분. Большинство людей не хотят задуматься над этим вторым вопросом. 즉 옷을 찢는데 То есть раздирают одежды, 마음은 찢지 않고 있는 но 거예요. сердца свои не раздирают. 그러니까 회개하지 않는 것이거든요. То есть это означает, что они не покаялись, не каются. 너희는 옷만 찢지 말고 마음까지 찢고 마음 깊숙한 것까지 완전히 돌이켜서 여호와 하나님께 무릎 꿇으라 그 То 말이거든요. есть имейте в виду, раздирайте не одежды
ваши, раздирайте сердца ваши, глубоко посмотрите, да, и обратитесь к Господу. 우리가 이 한 말씀은 조금 암송합시다. Давайте хотя бы выучим вот это 어렵지 слова. 않잖아요? Наверное, несложно. 너희는 옷을 찢지 말고 마음을 찢고 여호와께로 돌아올지어다. Давайте выучим. Раздирайте сердца ваши, а не одежды ваши, и обратитесь к Господу Богу вашему. 이거 요엘 시대의 유다 사람들에게 필요한 말씀이었고 Вот эти слова были необходимы для жителей Иудеи во времена Иаиля. 동시에 우리 시대의 사람들에게 가장 절실하게 필요한 И в 말이에요. то же время очень актуальны эти слова, просто крайне необходимы для нас, современников. 오늘 하루도 수많은 사람들이 전 세계적으로 교회당에 모였을 거예요. Вот наверняка сегодня, да, сколько людей во всем мире, они собрались в здании церкви. 묻고 싶습니다. И хочется спросить, 옷만 찢으셨는지 либо вы только раздираете одежды ваши, 마음까지 찢으셨는지 либо все же раздирали и сердца ваши. 이건 중요한 질문이 되는 거예요. 우리 시대에. В наше время это очень важный вопрос. 자, 그래서 이 요엘 성경 속에는 불변하는 진리 두 가지가 있는데 И вот в этой книге Иаиля, да, есть две неизменно постоянные истины. 요엘 선지자가 이해한 것처럼 하나님이 통치하신다. Вот как понимал пророк Иаиль, да, что Бог правит, Бог управляет. 자, 그다음에 두 번째는요. И вторая истина, 하나님은 모든 시대에 걸쳐서 하나님의 계획이 있다는 거예요. что у Бога есть свой Божий план на все эпохи времена. 자, 하나님이 통치하신다는 것을 이사야서에서는 이렇게 표현했습니다. Вот пророк Исаия насчет правления Божия вот так сказал. 이사야 성경 6장 Давайте 보시면요. откроем пророка Исаию 6 главу. Исаия, глава 6. 6장 1절입니다. Первый стих, страница 684. 6 глава Исаии, стих 1, страница 684. «В год смерти царя Озии видел я Господа, сидящего на престоле, высоком и превознесенном, и края рис его наполняли весь храм». 자, 3절까지 읽어보겠습니다. Давайте до 3 стиха прочитаем. «Вокруг него стояли серафимы, у каждого из них по 6 крыл, 2 закрывал каждое лицо свое, и 2 закрывал ноги свои, и 2 летал. И взывали они друг к другу и говорили: Свят, свят, свят Господь Саваоф, вся земля полна славы Его». 자, 이사야가 한 가지 환상을 봤습니다. Исаия видит одно видение. 자, 하나님께서 높이 들린 보좌에 앉아 계신다. Он увидел сидящего на высоком и на престоле высоком и превознесенном Бога. 보좌는 왕의 자리잖아요. Престол – это царское место. 가장 높은 곳에 왕으로서 다스리신다. 이걸 본 겁니다. 앉아 계신 걸 본 Он 거예요. увидел, что на высоком престоле сидит, да, как царь, Господь Бог правит, царствует. 그 옷자락이 성전에 가득했다. И края рис его наполняли весь храм. 하나님의 통치에서 피할 수가 없는 거예요. То есть 아무도. никто не сможет избежать вот этого Божьего правления, 그 앞에 господства. 천사들이 서 있는데 И вокруг него стояли серафимы, ангелы, да? 날개가 6이에요. У каждого по 6 крыл было. 둘은 얼굴을 가리웠고 2 закрывал каждое лицо 얼굴을 свое. 가리웠다. 무슨 말이에요? Что означает закрывал каждое 이게 лицо свое? 하나님 앞에 선 천사의 모습이 바로 하나님을 섬기는 우리의 모습이어야 되는 겁니다. То есть вот этот облик ангелов, да, как они представали перед Богом, должен быть таким же и у нас, как мы служим должны 그리고 служить. 기본적으로 거듭난 사람이 이 천사와 같은 모습을 가지고 있는 거예요. И, как правило, рожденные свыше люди имеют такой же облик, какой был у этих ангелов. 얼굴을 가리웠다 무슨 말이에요? Что означает закрывал каждое лицо свое. 거룩하신 하나님을 볼 수가 없어요. То есть невозможно увидеть вот этого святого Бога. 하나님을 경외하는 모습입니다. 경외. Это когда идет страх Господень, вот такой облик, да, ты боишься Бога, 두려워하고 존경하는 ты его 거예요. боишься и почитаешь. 자, 그다음에 둘로는 발을 가리웠다. А 2 закрывал ноги свои. 원래 과거에 발을 가리운다라는 것은요 겸손함의 표시예요. 겸손함. Вообще раньше, когда говорили, да, что вот закрывает ноги, это речь идет о 그래서 смирении. 하나님 앞에 섰을 Да. 때 매우 겸손하고 겸비한 То 모습입니다. есть означает, что когда ты стоишь перед Богом, ты в таком скромном, смиренном виде 그 다음에 стоишь. 두 날개로는 날고 있었다. И 2 крыльями летал. 하나님의 뜻대로 행동하고 있었다 그 말이잖아요. То есть здесь же имеется в виду, что ты поступал по воле Божией. 순종하는 모습이에요. То есть здесь мы видим вот такое послушание. 그러니까
천사들은 경외와 겸손과 순종의 모습을 가지고 있는 И 거잖아요. поэтому у ангела было вот это вот почитание, да, то есть боязнь, смирение, почтение 이게 было. 하나님을 모시는 천사의 모습이니까 Вот таким образом вот эти ангелы, они относились к Богу, служили пред Ним. 참으로 거듭나서 하나님을 섬기는 사람은 Вот человек, который действительно рожденный свыше и служит Богу, 누구든지 예외 없이 이와 같이 세 가지 모습을 가지고 있어야 마땅한 거예요. все без исключения, естественно, должны иметь вот эти три облика, о котором шла речь. 자신을 살펴볼 필요가 있어요. Наверное, стоит в этом плане оглянуться на себя. 천사들처럼 우리가 날개는 У 없지만 нас нет таких крыльев, как у ангелов, 그렇지만은 내가 주님을 경외하고 있는지, но в то же время хожу ли я в страхе Господнем? 내가 겸손한 삶을 살고 있는지, Живу ли я смиренно жизнью? 무엇보다도 하나님 말씀에 순종하는 것이 내 삶인지, Вообще в моей жизни есть и прежде всего послушание Слову 이건 Божьему. 중요한 겁니다. Вообще это очень важно. 자, 그러면서 이 달리. 천사가 뭐 하고 있는 거예요? И далее что делают эти ангелы? 거룩하다, 거룩하다, 거룩하다. Они говорят: свят, свят, свят Господь Бог Саваоф, 만군의 여호와의 영광이 온 땅에 가득하도다. что вся земля полна славы Его. 왜 거룩하다, 거룩하다, 거룩하다 세 번 Почему 말했을까요? три раза нужно было повторять слово «свят»? 하나님은 거룩하시기 때문에 Потому что Бог свят. 하나님의 백성은 거룩하게 살아야 되는 게 맞고, И это верно, что Божий народ тоже должен жить в святости. 우리가 거룩하게 살아야 되는 이유는 하나님이 거룩하시기 И 때문입니다. почему мы должны жить в святости? Потому что сам Бог свят. 그래서 모든 거듭난 사람은 거룩한 삶을 추구하도록 되어 있어요. 이것이 본성입니다. И поэтому вообще в натуре вот это рожденного свыше человека – это жить, стремясь к святости. 왜 세 번이나 말했을까요? А почему трижды повторяется это слово «свят»? 삼위 하나님께 드리는 영광의 찬송이기 때문에 그렇습니다. Потому что здесь идет прославление, да, Божьей славы, то есть это то, что Бог триединый. 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라. Что вначале Бог сотворил небо и землю. 여러분, 동사는 사뜨바릴 단수예요. У нас глагол в единственном числе, да, сотворил. 그런데요, No. 하나님이 그랬을 때에 Но когда говорим Бог, 원어 성경에 엘로힘입니다. в оригинале есть Элохим. 엘로힘이 뭐예요? А Элохим что означает? 하나님의 복수 형태예요. 복수 Это 형태. Бог во множественном числе. 그러니까 처음부터 삼위 Поэтому- 하나님을 얘기하고 있는 거예요. Поэтому с самого начала говорится о триедином 태초에 Боге. 하나님이 천지를 창조했다 그랬을 때 이 창조에 삼위 하나님이 전부 다 관련이 돼 있는 То 겁니다. есть, когда говорится, что вначале Бог сотворил небо и землю, здесь имеется в виду, что вначале вот участвовал уже триединый Бог. 그래서 창세기에 쓰이는 하나님이라는 단어는 복수라는 사실을 기억해요. 복수인데 동사는 단수인 거예요. Итак, 문법적으로는 안 맞잖아요. Значит, когда речь идет о творении, да, там используется Бог во множественном числе, да, хотя у нас идет в единственном числе. Вроде грамматически не совпадает. 원어 성경에도요. 주어는 복수인데 동사는 단수예요. В оригинале там подлежащий идет во множественном числе, а глагол сказуемый в единственном числе. 여러분, Вот смотрите, 바벨탑 사건 때에 когда было событие, связанное с Вавилонской 하나님이 башней, 뭐라고 얘기하셔요? что же Бог говорил тогда? 우리가 내려가서 Может быть, мы спустимся, да? 사람들이 성을 어떻게 짓는지 우리가 내려가서 보자 그랬잖아요. То есть мы спустимся и посмотрим, как люди строят эту башню. 하나님 왜 무의 그래요, 무의? А почему говорит Бог, что мы спустимся, да? 여러분 Во мно- 성경에도 무의로 돼 있어요. У нас во множественном числе тоже написано, что спустимся там, сойдем или там, 근데 сойдем скорее. 원어 성경에는 동사가 단수예요. Но глагол там идет в единственном числе в первоисточнике. 러시아는 문법적으로 이거를 맞춰 번역했기 때문에 싸이 좀 하고 복수로 돼 있을 뿐이에요. Подлинники, да, у нас в русском языке, чтобы грамматически было правильно, и поэтому сказали, написано во множественном числе «сойдем». 그래서 거룩하다, 거룩하다, 거룩하다 이렇게 말한 거거든요. И поэтому здесь сказано «свят, свят, свят». 자, 중요한 것은 Но важно, 하나님이 높이 들린 보좌에 앉아 계신다. что Бог сидит на престоле высоком и 이것이 превознесенном. 보이지 않는 역사적인 진실입니다. Это просто невидимая историческая истина тут, да? 지금은요. А сейчас? 지금도 이 높이 들린 보좌에 하나님이 앉으셔서 주권적으로 통치하고 계신다. Что Бог и сегодня сидит на этом престоле высоком и превознесенном и правит, Он господствует. 우리가 구원을 받을 때에 Вот когда мы получали спасение, 하나님의 나라를 갖게 된단 말이에요. то есть мы обретаем, да, получаем Царство Божие 여기 уже.
그 나라라는 말은요 통치한다라는 말, 통치의 А когда говорим 의미거든요. царстве, да, здесь имеется в виду, что там есть 그래서 правление. 하나님의 나라는 여기 있다 저기 있다 하는 것이 아니라 너희 마음 안에 있느니라. И поэтому Царство Божие не там и не тут, оно в сердце вашем. 내 마음 안에 하나님의 통치가 있다 그 말이거든요. Это имеется в виду, что в моем сердце есть правление Божье. 그래서 거듭난 사람은 하나님의 통치를 받는 거고 И поэтому спасенный человек, он находится под правлением Божьим. 이것이 하나님 나라가 너희 안에 있다는 말이에요. А это означает, что Царство Божие внутри вас. 그러면 내가 하나님의 통치를 받고 있다는 증거가 뭐죠? А что же является доказательством, что я нахожусь под господством Божьим, 하나님이 다스리고 나는 순종하는 거예요. 순종. что Бог правит, а я просто подчиняюсь. 내가 하나님 말씀에 순종한다는 것이 바로 내가 하나님 나라에 들어갔다는 증거입니다. То есть то, что я проявляю послушание Слову Божьему, это является доказательством, что я нахожусь под правлением Божьим. 거듭난 사람의 새로운 본성은 Вот эта вот новая сущность уже рожденного свыше человека, 하나님께 순종하려는 경향을 가지고 있는 거예요. она имеет тенденцию быть послушным Богу. 순종의 정도 문제가 아니고 И проблема не в том, насколько ты будешь послушным только, 순종하는 성향을 가지고 있단 а 말이에요. то, что у тебя есть вот эта тенденция, натура быть послушным. 더 잘하는 사람도 있고 더 못하는 사람도 있지만은 Есть люди, которые преуспевают в этом, которые менее преуспевают. 거듭난 사람은 여전히 하나님 말씀 쪽으로 넘어져도 넘어지게 돼 있는 거예요. Но рожденный свыше человек, если уже преклоняется, он преклоняется именно в сторону послушания 구원받지 Слова. 않은 사람은 자기 생각 쪽으로 넘어지거든요. А нерожденный свыше человек, он преклоняется к своим мыслям. 세상의 가치와 세상의 방법 쪽으로 기울어진다고요. Он преклоняется, полагаясь на вот эти взгляды, на ценности этого мира, полагается на методы, способы этого мира. 그래서 거듭난 사람과 거듭나지 않은 사람은 영혼의 성향부터가 다른 거예요. И поэтому есть разница между рожденными свыше людьми и нерожденными, да, уже там разница, то есть еще раз, 영혼의 성향 то есть это вот как бы наклонности души твоей, да, 완전히 다릅니다. то там совершенно разница есть. 그 무슨 동화에 보면은 새하고 쥐하고 다리 딱 묶어 놓으니까 어떻게 돼요? Вот когда сказка, когда мы видим, как вот связали ноги, да, птицы и крысы или мыши, что 새는 하늘로만 получается? 가려고 하고 쥐는 땅으로만 То 가려고 есть 하잖아요. птица да стремится взмывать небеса, а мышка в нору хочет идти. 이렇게 거듭난 사람과 그렇지 않은 사람은 차이가 있는 거예요. Вот таким образом есть разница между рожденными свыше людьми и не спасенными. 중간은 없습니다. То есть середины нет. 중요한 것은 하나님이 통치하신다. Но важно то, что Бог правит, Он господствует. 모든 세상이 하나님의 통치 아래 있습니다. То есть весь мир находится под Божьим правлением. 하나님은 무질서하게 다스리는 것이 И 아닙니다. Бог не правит беспорядочно, 하나님은 хаотично. 어떻게 통치하실까? Как же Господь Бог правит? 시편 88편입니다. Давайте откроем 88-й Псалом. Псалом 88, страница 611. 15절쯤 될 것 같은데. 15 стих. 의와 공의가 주 «Правосудие и правота, оснований престола Твоего, милость и истина предходят пред лицом Твоим». 하나님은 의와 공의로서 다스리는 거예요. 이게 기초입니다. Вот основание, да, правления Божьего. Он правит благодаря правосудию и правоте своей. 의롭게 공의롭게 다스리기 때문에 불의함이나 불공정이 전혀 없는 거예요. То есть правосудие и правота, да, вот они правят, да, и поэтому нет абсолютно несправедливого суждения там или правления. 그런데 우리가 감사해야 되는 것은 Но что, за что мы должны благодарить, тем не менее, 의와 공의보다 앞서는 게 뭐가 있어요? что перед правосудием и правотой что стоит? 인자함과 진실함이 주를 앞서서 행하나이다. Тут написано, милость и истина предходят пред лицом 즉, Твоим. 공의 앞에서 사랑과 진리가 앞서서 행한다 그 То 말이에요. есть перед правосудием и правотой, да, сначала действует милость, любовь Божия, да, истина Его. 그래서 우리에게 그 인자함과 진실함이 앞서기 때문에 우리는 감사한 거예요. И поэтому мы благодарим, что до этого, да, есть милость и истина. 역사 속에서 사랑과 진리가 십자가의 사랑으로 나타났잖아요. Потому что в истории, да, уже проявилась эта Божья любовь, Божья истина на кресте. 그래서 우리에게 죄인인 우리에게 영원한 심판받아야 될 우리에게 구원의 길이 열린 И 거잖아요. поэтому для нас, да, быть, которым мы должны были судимы, да, к вечному наказанию, то есть Господь Бог открыл путь для спасения. 주님의 그 사랑과 진리를 받아들이지 않은 사람에게는 이제 의와 공의로 심판하시는 거예요. А кто не принял эту любовь и милость Господа, да, для них ожидается
для них ожидается суд, да, будет правосудие и правота 그런데 Божия. 하나님은 오래 참으십니다. Но мы знаем, что Бог долго 그래서 терпелив, 최후의 심판, 마지막 심판이 오는 거예요. и поэтому будет последний уже суд. 이건 재림으로 이루어지는 Но 겁니다. этот суд совершится благодаря второму пришествию. 하나님의 보좌의 기초는 공의와 의와 공입니다. Итак, правосудие и правота – основание престола 주님의 Божьего. 공의가 완전히 온 세상에 가득할 때가 찾아오는데 바로 여호와의 날이다 그 말이에요. И когда вот будет тот день, когда вот правосудие и правота Божия наполнит этот мир, этот будет как раз день Господень. 요엘서는 그런 신례를 들고 있는 거, 신례를. Вот реальный пример как раз приводит Иаиль, пророк. 하나님이 다스린다는 예를 든 겁니다. Он приводит пример, как Господь Бог правит. 우리 시대의 진리가 무엇이든지 Но какая бы ни была истина в наше время, 백성들의 타락이 어떠하든지 каким бы ни было падение народа, 백성의 위험이 무엇이든지 какая бы ни была опасность у народа, 역사의 처음부터 끝까지 но в истории от начала до конца 우리는 하나님의 절대 주권과 통치를 알게 되는 겁니다. мы узнаем, что есть вот Божий, да, абсолютный суверенитет Его права, да, и правление 그래서 Божие. 요엘 선지자에게는 하루하루가 전부 다 여호와의 날의 그림자였던 겁니다. И поэтому вот это для пророка Иилия каждый день было вот это как бы отражением, да, или прообразом этого Господнего дня. 그런데 최후의 이 여호와의 날은 연기되고 있어요. Но вот 연기. этот последний день Господень, он просто откладывается на потом. 그런데 그날이 오리라는 것은 틀림없는 사실입니다. Но единственный тот факт, что этот день непременно наступит. 그래서 메뚜기 재앙하고 임박한 적군의 심판을 통해서 하나님의 완전한 주권을 딱 우리에게 보여주시는 То 거예요. есть Бог четко нам показал свое абсолютно суверенное право, да, через это бедствие стаи саранчи и вот это вот вторжением вражеского полчища. 그래서 메뚜기 재앙을 통해서 하나님은 백성들이 회개하기를 촉구한 겁니다. Итак, через это бедствие из саранчи Господь Бог требует от народа, чтобы они покаялись. 임박한 바벨론의 침입을 통해서 옷을 찢지 말고 마음을 찢으라고 우리에게 촉구하고 있는 И 거예요. через вот это приближающееся нападение вот этого вавилонского полчища Господь Бог требует от нас, от народа, чтобы они раздирали сердца свои, а не одежды. 이제 여호와의 한 날이 남았습니다. Итак, остался только один Господний день. 이런 성경을 우리에게 기록한 것은 И то, что вот эта Библия написана для нас, 우리에게도 이와 같은 한 날이 올 것이라는 얘기고 이건 사실이라는 говорит о 얘기고 том, что это правда, что и у нас наступит этот Господний день. 이것은 임박했다는 징조다 그 말이에요. Это признак того, что это уже все пришло уже. 자, 왜냐하면은 Почему? 요엘서 1장 3절에 보면 이렇게 돼 Когда 있어요. мы читаем 3 главу Иаиля, 1 стих, 너희는 이 일을 너희 자녀에게 고하고 1장 3절입니다. 요엘서. 1 глава 3 стих. «Передайте об этом детям вашим, 그리고 너희 자녀는 자기 자녀에게 고하고 а дети ваши пусть скажут своим детям, 그 자녀는 후 시대에 고할 것이라. а их дети следующему роду». 이 메뚜기 재앙이 우리에게까지 말하고 있다 그 말이에요. Имейте в виду, что вот это бедствие саранчой, да, и нам говорит, и даже до нас. 자, 우리가 지금 팬데믹을 겪고 있어요. Вот мы проходим через эту пандемию. 자, 이것은 마지막 때의 징조라는 사실을 알아야 됩니다. Мы должны знать, что это признак последнего 자, времени. 누가복음에 보면은 Если читаем Евангелие от Луки, 세상 끝에는 예수님이 임할 때에는 무슨 징조가 있겠습니까? 제자들이 물었어요. когда ученики спрашивали, когда будет пришествие, да, последнее время, какие будут признаки. 그런데 그 중에 하나가 뭐예요? И вот одним из признаков что является? 무서운 일이 있겠고 온역이 있을 것이다. Что будут 온역이. страшные дела происходить, будут болезни. 여러분 중세에 수많은 사람들이 패스트로 Вы 죽어갔잖아요. помните в Средневековье, сколько огромное количество людей умерли из-за чумы? 이것은 유럽으로 제한된 부분적인 재앙이었어요. Но это было частичное бедствие, да, оно было ограничено только Европой, 지금은요? территорией. 지금은요? А вот сейчас 전 세계적이에요. 전 весь 세계적. мир, на весь мир распространился. 사람의 문명이 대단한 것 같아도 И кажется, что человеческая цивилизация, ну просто совершенно 사람들은 идеальная. 날마다 인간의 위대함을 찬양하지만 Люди-то всегда не прославляют величие человека. 우리는 흙집에 사는 존재입니다. 하물며 Но мы, 흙집에. честно говоря, мы живем вот это в доме, созданном из праха земли. 인간이 얼마나 연약한 존재인지 알아야 됩니다. Мы должны понимать, насколько человек является немощным существом, слабым. 수천 년에 걸쳐서 이룩한 이 눈부신 문명 속에서도 И вот это вроде бы блестящая вот эта цивилизация, которая длилась в течение 1000 лет,
눈에 보이지 않는 바이러스 하나도 이기지 못하잖아요. Если мы жили так, да мы теперь не можем победить даже невидимый один вирус, коронавирус. 증명할 필요도 없어요. Да тут и доказывать не нужно. 성경은 말합니다. А Библия говорит, 인간은 하루살이에게라도 물려 죽을 존재라고 얘기하고 있어요. Библия говорит о том, что человек может умереть даже от укуса от мошки одной, от одневки. 그래서 인간이 얼마나 연약한 존재인지 То есть насколько человек слабый, да, немощный. 도대체 지금 인간의 뛰어남이 어디가 있는 거예요? Ну где выдающийся от человека, где можно сейчас увидеть? 하나님 앞에 перед- 마음을 찢고 무릎 꿇는 길밖에 없는 거예요. Есть единственный путь раздирать сердца перед Господом и 그래서- колени преклонять. 이런 재앙과 같은 바벨론의 침략과 같은 이런 모든 과정을 통해서 결국 하나님의 나라가 완성되어 가는 겁니다. То есть вот через вот эти все процессы, это бедствие саранчой, да, вторжение вражеских полчищ, да, в итоге завершается Царство Божие. 메뚜기 재앙, 바벨론의 침략, 그리고 우리가 겪고 있는 이와 같은 팬데믹 같은 거 Вот взять вот это бедствие саранчо, полчища вторжения, полчища вражеского, либо вот эту пандемию, через которую мы идем, проходим. 모든 이런 사건들의 목표가 뭐예요? 목표. Вот что является целью всех этих событий? 하나님이 궁극적으로 승리하신다는 거예요. Что в итоге, в конце концов, Бог победит. 하나님의 승리로 모든 것이 끝날 것이다. 그 Что 말입니다. все 지금. завершится победой Бога. Вот о чем идет речь. 그럼 어느 쪽에 붙어야 Тогда 되겠어요? куда мы должны преклониться, к чему, за что держаться? 하나님 편에 붙는 것이 가장 Конечно, 지혜로운 겁니다. самое мудрое держаться за сторону Бога. 이것이 옷을 찢지 말고 마음을 찢으라는 얘기, 여호와께 돌아오라는 얘기입니다. Вот о чем речь. Значит, раздирайте сердца ваши, а не одежды ваши, просто обратиться к Господу. 하나님의 통치가 어떻게 나타났느냐? А как проявляется Божье правление? 말한 대로 메뚜기 재앙으로 나타난 Как 거예요. написано, проявляется вот это вот бедствие саранчой. 이것은 사람들이 예측할 수 없었던 거예요. 예측할 수 Ведь 없었던. люди же не могут предсказать, да, нашествие саранчи. 사람들은 전 국토를 휩쓴 이 재앙을 아주 불행한 사건이 일어났습니다. 비참한 사건이 일어났습니다. 이렇게 말할 거예요. Люди вот когда смотрят на это бедствие, которое охватило или покрыло всю страну, что это просто несчастный случай, это горе, 자, 포도주를 구할 수가 없습니다. невозможно найти виноградное вина, 보리와 밀을 구할 수가 없습니다. невозможно найти пшеницу или там зерно. 그래서 성전에 제사들의 희생, 제물이 없는 거예요. И поэтому нет вот этого вот, жертвы. Какие жертвы невозможно принести в храм? 제사가 끊어졌다 그 말은 무슨 말이에요? Что означает, что прекратились жертвы? 하나님의 은혜의 시간이 다 지났다 그 말이에요. Что время благодати Божией прошло. Вот. 그리고 먹을 양식조차 이제 없는 거예요. Все, нечего есть уже. 모든 것이 다 황폐해져 버린 겁니다. То есть все стало опустошенным состоянием. 한마디로 이 재앙은 아무도 막을 수가 없었다는 거죠. То есть одним словом можно сказать, что это бедствие никто не мог предотвратить, остановить. 사람들은 불행한 사건이 벌어졌다고 얘기를 하는데 Вот люди говорят, что произошло несчастное событие. 요엘은 뭐라고 얘기하고 А 있습니까? что же говорит Иоиль? 이 재앙이 닥친 것은 Вот то, что столкнулись с этим бедствием, 하나님의 뜻과 하나님의 행동이라고 선포를 하고 있는 거예요. он провозглашает, что в этом есть воля Божия, и в этом есть действие Бога. 그러니까 회개하라고 말하고 있는 Вот 겁니다. поэтому он говорит, вам нужно покаяться. 왜냐하면 Потому что 당시의 유대 사람들은 하나님을 잊어가고 있었어요. Потому что в 잊어가고. то время жители Иудеи, они забывали, стали забывать 그들이 Бога. 자연재해라고 이해한 것이 И то, что они понимали, что это природная стихия просто. 사실 하나님의 심판이라고 선포합니다. А на самом деле Иоиль провозглашает, что это уже суд Божий. 그래서 하나님이 통치한다는 사실을 주장한 거예요. И поэтому он настаивает, что Бог правит всем. 그래서 1장에 В 보면은 этом первой главе, 첫 번째가 누구예요? первое, кто? 노인들아, 늙은 자들아 그랬어. 2절에, 1장 2절에. В первой главе во втором стихе обращается к старцам. Слушайте, это старцы. 왜 많은 사람 있는데 노인들아 А 그랬을까요? почему среди множества людей обращается к старцам именно? 세상에 있은 지가 오래됐기 때문에 Ну, потому что они уже долгое время живут в этом мире. 크고 작은 많은 일들을 겪었을 거예요. Они наверняка пережили большие и малые события своей 그래서 жизни. 제일 먼저 늙은 И 자들아, поэтому в первую очередь обращаются старцы. 너희가 그렇게 이 세상에 살면서 이런 일 본 적이 있느냐 그 말이 이런 일을 본 적이 Имейте в 있느냐. виду, что вот вы столько лет жили на этой земле, а вы были свидетелями вот таких подобных 젊은 사람들은 событий. 산 시간이 짧기 때문에 증거하기가 어렵지 않아요. Молодые-то еще мало прожили, поэтому сложно доказать или свидетельствовать. 네가 오래 살았으니까 말해보라 그 말이에요. 이런 큰 환란이 있었느냐 역대에. А поэтому, а вы, старцы, уже долго живете, да, поэтому в истории были вот такие страшные бедствия до этого. 자, 그 다음에 술 취한 자들에게 말했어요. А затем обращаются к пьяницам. 거기
5절에 보면은 Вот в 5 стихе. Да. 무릇 취하는 자들아, Пробудитесь, пьяницы, тут 뭐냐, написано. 세상에 취해 가지고 사는 거예요. Пьяницы это те, которые упиваются, живя в 쾌락에 취해 가지고 사는 거예요. миром этим, когда упиваются развлечениями. 하나님의 всякими. 말씀과 하나님의 계획에 대해서 전혀 관심 То 없어요. есть абсолютно равнодушны к Слову Божьему, к Его плану Божьему. 죽음 이후는 생각 안 해요. То есть не думают о том, что будет после смерти. 이 땅에서 사는 것이 최고인 거예요. 이 땅에서 잘 Для 되는 них 게 это 최고인 самое 거예요. высшее, самое замечательное прожить хорошо в этом мире, 그렇게 на этой 살면 뭐 할 земле. 거예요? А что толку жить вот так? 적군이 쳐들어오는데 Вообще враги сейчас наступают, полчища. 죽거나 포로로 잡혀가거나 Либо ты погибнешь, либо тебя заберут в плен. 술 취하고 기분 좋게 살면 뭐 할 Что 거냐고. толку, что ты живешь как пьяница, в радости? 돈을 금고에 가득 쌓아두면 뭐 할 거예요? Ну, что толку, что у тебя твои сейфы заполнены деньгами? 나라가 멸망하는데 Если сейчас страна 그 돈 погибает, 아무짝에도 쓸모없는 ни 거예요. на что ты не потратишь 포로로 эти 잡혀가는 거예요. деньги. 죽거나 В плен возьмут, либо тебя убьют сейчас. 포로로 잡아갈 때도요. Вот даже когда в плен берут, 보통 사람이라든가 가난한 사람은요. 이스라엘 땅에 남겨두고 갔어요. вот обычно простых людей, да, вот этих бедных людей, они были оставлены в Израиле. 누가 잡혀갈까요? А кого забирали в плен в 돈 많은 основном? 사람. Богатых, 권력 있는 사람, имеющих власть, 종교 지도자. то есть религиозных лидеров. 이런 사람들이 전부 다 잡혀간 Вот 거거든요. таких людей всех забирали в плен. 그리고 보통 사람 아, 보통 обычный- 어려운 사람들은요 그대로 남겨뒀어요. 별 영향력이 없다고 생각했기 때문에 А 그런 거거든요. простолюдинов-то, бедных людей оставляли, считая, что они не имеют никакого влияния. 그 다음에 Затем 11절에 농부들아 в 그랬어요. 11 농부들아. стихе идет обращение к 이 земледельцам. 사람들은 우리가 농사짓고 살기 그냥 농부 아니고요. 부유한 농부들을 말하는 거거든요. И получается, что это были не простые земледельцы, да, как привыкли, это были богатые земледельцы. 우리는 먹고 사는데 아무 문제 없다고 생각한 사람들이에요. Это те люди, которые считали, что у нас нет никаких проблем, мы обеспечены едой, питьем. 하나님이 전부 다 가져가 버리겠다는 Но 거예요. Бог говорит, я все заберу у вас. 기쁨 자체가 없을 И 거라는 даже 얘기입니다. 지금. веселье даже у вас исчезнет. 자, 이 사실을 모든 백성이 알기 원했던 거예요. То есть об этом факте я хотел, чтобы все люди знали. 그래서 거기 2장 11절에 보면은 И во 2 главе 11 стихе 여호와께서 그 군대 앞에서 소리를 발하시며 «И Господь даст глаз свой пред воинством своим». 이스라엘 백성의 하나님이셨는데 Вот смотрите, Бог был Богом израильского народа. 그들이 우상 숭배하고 불순종하니까 Но когда они проявляли непослушание и впали в идолослужение, 이방 민족인 바벨론 군대 앞서서 주님이 오시는 거잖아요. тогда Господь идет впереди вот этого языческого войска вавилонского, 저- получается. 바벨론도 перед- 하나님의 통치 아래에서 행동한다는 걸 알라는 얘기예요. То есть Бог хотел, чтобы народ знал, да, что и Вавилон также будет действовать под правлением Бога. 자, 그런데 Но 소망은 있습니다. надежда была. 마지막 사건 때예요. Вот когда последнее событие будет, 유다를 포로에서 귀환시키잖아요. когда Бог возвращает иудеи, да, из плена, 그리고 흩어진 백성을 и 모으십니다. затем весь рассеянный народ Он собирает 그리고 опять. 그들을 압제하던 열국들을 다 깨뜨리시잖아요. И все эти народы, которые притесняли их, да, они все 그리고 погибнут. 유다를 가장 강대한 국가로 세우시겠다고 И 약속하셨던 Бог 거예요. дает обещание, что Он Иудею, да, превратит в самое такое сильное государство. 그래서 심판을 선포했지만은 Итак, суд был провозглашен, но 그러나 하나님의 은혜는 여전히 일하는 거예요. Божья благодать все так же работает. 그래서 무슨 일이든지 간에 요엘은 그 속에서 하나님이 계시고 하나님이 행한다는 걸 본 겁니다. То есть какие бы события ни были, да, Ииль во всем видел, что есть Бог, что есть действие Божие. 자, 가깝거나 먼 사건들 Вот любые события, близкие или дальние, далекие, 하나님이 다스리신다는 이게 첫 번째 진리. что первая истина, что во всем правит Бог. 두 번째는 하나님의 은혜가 있는데 Вторая истина, вот есть Божья благодать. 하나님이 하실 일을 미리 계획을 세우시고 알려주신다는 То 거예요. есть Бог заранее планирует, что Он будет делать, и Он об этом дает узнать людям. 그래서 바벨론 심판뿐만 아니라 먼 훗날 다가올 여호와의 날까지도 보았던 거예요. И поэтому Ииль увидел не только вот это вавилонский плен, да, но и то, что будет в далеком-далеком будущем. Вот этот день увидел. 우리는요 А вот мы 독수리와 같은 거예요. 독수리. как орлы.
요한복음은 독수리 복음 Поэтому 그러죠. мы говорим, что Евангелие Иоанна, это символизируется как Евангелие орла. 독수리는 하늘을 날잖아요. Вот орлы летают по небу. 그래서 예수님이 하나님이시다는 사실을 밝히기 위해서 요한복음을 기록한 거거든요. Евангелие от Иоанна был написан для того, чтобы показать, что Иисус есть Бог. 우리는 땅에 살지만 Мы живем на этой земле, 우리의 시민권은 하늘에 но 있어요. наше жительство на небесах. 우리는 독수리처럼 하늘을 날아요. И мы как орлы летаем в небе. 독수리의 특징이 뭔지 아세요? Особенность орла в чем? 욥기에 이렇게 돼 В 있습니다. книге Иова написано 독수리의 так, 눈이 멀리 что 보며 очень дальнозоркие глаза у орла. 요엘은 먼 세상 끝까지 봤어요. А Ииль, смотрите, он увидел далеко-далеко, что будет в конце этого мира. 하늘의 시민권을 가진 우리는요, 어디까지 봐요? А вот мы, имеющие жительство Царства Небесного, мы докуда видим? 성경을 통해서 세상 끝까지 다 보고 То 있어요. есть через Библию мы видим, как закончится этот мир. 성경에는 да? 역사에 대한 하나님의 계획이 펼쳐져 있는 겁니다. Потому что Библия просто развернут весь Божий план насчет этой истории этого 교회 мира. 시대를 통과하고 Когда проходим через время церкви, 천년 왕국 и тысячелетнее царство 그리고 открывается, 영원한 새 하늘과 새 땅까지 우리가 보고 있잖아요. и мы 성경을 уже 통해서. через Библию видим уже вечно новое небо, новую 그리스도의 눈이 землю. 독수리의 눈하고 비교하겠습니까? А глаза христиан можно ли сравнить с глазами орла простого? 우리는 앞으로 이 세상에 어떤 일이 있을 것을 다 보고 있잖아요. То есть мы же все видим, да, что будет в будущем с этим миром. 세상은 점점 어려워질 거예요. Что будет все труднее теперь в этом мире. 모든 것을 말씀하신 То 것은 есть то, что обо всем было сказано, 우리에게 소망을 확실케 하고 우리를 위로하기 위해서예요. это для того, чтобы мы утвердили свои надежды, чтобы дать нам 지금 утешение. 눈에 보이는 것이 전부가 아니라는 거죠. Это говорит о том, что вот то, что мы сейчас видим, это еще не все. 하나님이 다스리시고 있고 Бог правит. 이 세상에 대한 하나님의 계획, 섭리가 있다는 것을 보여주신 Он 거잖아요. показывает, что у Бога есть свой план, свое провидение насчет этого 그래서 мира. 그날이 오기 전에 여호와의 그날이 오기 전에 Но до того, как наступит этот день Господень, 충만한 은혜와 축복이 약속이 돼 있는 거예요. обещано, да, просто благодать Божия в изобилии. 누가복음 2장 28절입니다. Давайте откроем от Луки 2 глава, 28 стих. От Луки, глава 2, 28 стих. 28절 29절입니다. И 29 стих, страница 64. 28절 29절 2장. Итак, от Луки 2 глава, 아니요. 루키가 아니고 извините, не Луки, 요엘서 книга 미안합니다. Иоиля, 2 глава, 28-29. «И будет после того, излию от Духа Моего на всякую плоть, и будут пророчествовать сыны ваши и дочери ваши, старцам вашим будут сниться сны, и юноши ваши будут видеть видения, а также на рабов и на рабынь в те дни излию от Духа Моего». 자, 여기 그 후에 Вот 그랬어요. здесь написано «и будет после того». 성경을 해석할 때 문맥이 중요하지요. Когда мы толкуем Библию, да, очень важен контекст, 자, да? 그러면은 그 후에 그 말은 문맥으로 봐서 무슨 뜻이에요? Тогда после того, если по контексту посмотреть, что здесь имеется в виду, после того будет, 메뚜기 재앙과 если взять вот бедствие саранчи, 임박한 바벨론에 의한 심판 이후에 그 말이에요. затем приближающийся суд через Вавилон, вот после этого, 자, 그런데 но 성경 해석에서 문맥보다 앞서는 그 인용입니다. 인용. более важно, наверное, чем рассматривать в контексте Библии, да, более важно является вот какая ссылка идет там, ссылка примечаний. 신약 성경에 이 말씀이 어떻게 인용이 돼 있느냐? То есть в Новом Завете вот это слово, как оно цитируется, надо 그러면 이거를 посмотреть. 달리 해석할 수가 И 없어요. тогда уже по-другому невозможно толковать. 자, 찾아볼까요? 여기 Давайте найдем. 잡아두시고 Здесь оставьте закладку. 사도행전 2장 Деяние, 17절. 2 глава, 17 стих. Деяние 2.17. Страница 131. Читаем. «И будет в последний...» 16절부터 읽어봅시다. Давайте 16. «Но это есть предреченное пророком Иоилем, и будет последние дни, говорит Бог, излию от Духа Моего на всякую плоть, и будут пророчествовать сыны ваши и дочери ваши, и юноши ваши будут видеть видения, и старцы ваши сновидениями вразумляемы будут». 자, 여기 한 가지 단어 하나가 바뀌었지요. Что-то тут одно слово поменялось, да? 그 후에가 어떻게 번역이 돼 있어요? После того, как перевели тут. 말세에 이렇게 번역이 되죠. Последние 말세에. дни, да? 그러니까 요엘서에서 그 후에라는 말은 무슨 말이에요? Поэтому что означает в книге Иоиля вот это слово
после того. 궁극적으로 마지막 때에 그 Что в 말이에요. итоге это означает, что это и есть последние дни. 마지막 때에 무슨 일이 있느냐? Что будет происходить в последние дни? 여기 성령을 부어 주신다는 Что 거고, излиют Духа Святого 그리고 на всякую плоть, 뭐 애언을 하고 и будут 뭐 이런 얘기 пророчествовать, 있잖아요. видеть сновидения и 여기 так далее. 자녀들이 장래일을 말하고 Что юноши ваши будут видеть видения, 늙은이는 꿈을 꾸고 старцы будут видеть сновидения, 젊은 사람은 이상을 볼 것이다. земляне будут, да, то есть молодые будут видеть всякие вот знамения. 자, 이것이 이루어졌습니까? 안 А вот 이루어졌습니까? это все сбылось или нет, еще не исполнилось? Это исполнилось уже? 사도행전 2장에 Деяния, 2 глава. 오순절 때 이것이 이루어졌다고 얘기를 하는 В 거예요. день наступления Пятидесятницы все это сбылось. 근데 지금 어떤 사람이 있어요? А есть сейчас какие люди находятся? 내가 꿈에 뭘 봤대요. Они говорят, что во сне мы что-то... 하나님이 환상을 보여줬대요. Бог показал какое-то 하나님이 미래의 일들을 자기를 통해서 말했대요. видение какое-то во сне, и что-то будущее сказала, там что-то. 정신 나간 말 하고 있는 거예요. Ну, 정신 какие 나간 말. безрассудные слова. Это сумасброд. 하나님의 계시가 성경 속에 완전히 기록이 돼 있는데 Если Божье откровение полностью уже написано в Библии, 이 모든 날 마지막에 아들로서 우리에게 말한다고 и 했는데 сказано, что последние дни будет говорить через Сына Своего Иисуса. 자기가 누구간데 이런 кто же 걸 они 경험한다고 얘기를 하는 거예요. Такие 도대체 говорят, что они вот это испытывают. 성경에 기록되었지만 В Библии-то написано. 시대를 읽어야죠. 시대를. А нужно посмотреть по времени, по эпохам еще смотреть. 마지막 때에 последние 이런 일이 있을 거라고 예언을 했는데 Дни, да, было пророчество, что будет так. 성령 강림하시는 오순절에 이 일이 이루어졌다고 성경은 얘기하고 И в 있잖아요. день Пятидесятницы, в день сошествия Духа Святого, все это уже исполнилось. 제자들이 방언을 하니까 Когда ученики стали говорить на 사람들이 языках, 낮인데 술 취했구나. люди говорили, что сейчас день, вы что, опьянели? 아니다. Да? 술 취한 게 아니다. 베드로가 А 말하는 Петр 거예요. говорит, нет, говорит, они не пьяны. 너희 요엘서에 기록된 거를 보지 못했느냐? Неужели вы не читали, что написано 이런 было? 일이 있을 거라고 말했지 않느냐? И Иаилем уже сказал, что будет все 근데 это. 오순절 이날에 이 일이 이루어졌지 않느냐? 지금 그 То есть 말이거든요. он говорит, что вот день Пятидесятницы, это же все исполнилось. 자, 그래서 Поэтому 요엘은 그 후회라고 희미하게 말했는데 Ииль как-то неясно сказал, вот эта фраза применяет после того. 사도행전을 기록한 누가는 정확하게 종말에 그랬어요. Но 말세에. Лука, который написал книгу Деяний, четко говорит, что это последние дни. 그래서 오순절 때 이루어진 То 겁니다. есть день Пятидесятницы 그리고 сбылось. 이 성령의 부으심이 이제는 이스라엘뿐만 아니라 모든 육체에게 있을 것이라고 얘기를 한 거예요. И тут написано, что излию от Духа Моего не только на Израиль, но на всякую плоть. 이스라엘에게만 하나님의 은혜가 임하는 것이 아니고 Что Божья благодать придет не только на Израиль, 모든 세상 사람에게 모든 민족에게 은혜가 임하는 что 겁니다. эта благодать придет на весь мир, ко всем людям. 이스라엘이 오해하고 있어요. Вот Израиль недопонимал. 창세기 12장에 하나님이 아브라함을 선택하실 때에 Когда в Бытие 12 главе написано, как Бог избирал Авраама, 아브라함과 그 후손 이스라엘에게만 복을 주려고 한 게 아니거든요. но ведь Бог хотел дать благословение не только Аврааму и его потомкам. 12장 3절에 보면은 12 главе 3 стихе. 아브라함으로 말미암아서 모든 민족들에게도 아브라함이 복의 근원이 된다. 이렇게 돼 있어요. Написано, что Авраам является основанием для благословений всех людей. 유대인들이 자기들만 하나님의 은혜를 받는다는 엉뚱한 선민 사상을 붙잡고 있는 거예요. Но вот иудеи держались за несуразную вот эту вот идею, то, что они избранный народ, что Бог будет благословлять только их народ. 그래서 요엘은 멀리 떨어져 있는 자기가 이해할 수 없는 이상하고 놀라운 시대를 본 거예요. И так Иаиль тогда не понимал, что будет в будущем, но он видел далеко-далеко вперед, да, вот уже удивительное видение увидел. 이때부터 지금까지 동일한 성령의 시대가 진행이 되고 있는 И 겁니다. вот с того времени до сегодняшнего дня вот так же действует Дух Святой, да. 얼마나 지속될지 알 수 없어요. Мы не 이 знаем, 성령의 시대가 Насколько продолжится это время Духа Святого, 즉 성령의 시대, 교회 시대를 얘기하는 겁니다. то есть значит, эпоха Духа Святого, здесь имеется в виду время церкви. 그래서 요한계시록 2장 3장의 아시아의 7 교회는 교회의 역사를 보여주는 건데 И вот и во 2-3 главе в Откровении через эти 7 церквей показывается история церкви. 7번째 라오디게아 교회라는 것은 И вот 7-я церковь, Ладикийская церковь, 차갑지도 않고 вы не 뜨겁지도 않고 холодны, не горячи. 그리고 다 나는 부요한 자라 자기 신앙에 취해서 사는 И 거예요. когда они говорят, что я богат, они упиваются своей верой просто 이런 опьяненной. 일들이 마지막 시대의 교회 가운데 일반적으로 나타나는 특징입니다. Это особо, это обычно вот такая как бы
черта, вот присущая вот современным церквям последнего времени. 그러니까 사람들이 무슨 얘기예요? И поэтому люди о чем говорят? 거듭나야 됩니다. Когда говоришь, надо родиться 거듭나지 свыше. 않으면 하나님 나라에 들어갈 수 없습니다. 그러면은요. Когда говоришь, если кто не родится свыше, не войдет в Царство Я Небесное. православие, Они говорят, я православный, я баптист. я баптист. 이게 무슨 말이에요? О чем они хотят сказать? 자기에게 취해 있다 그 Что 말이에요. они упиваются 나는 어느 собой. 교단입니다. 어느 교회입니다. Или бы я отношусь к такой-то конфессии, такой-то 그런 деноминации. 것들이 자랑이 된다면 И если они этим хвалятся, 그것은 그 사람이 자기 신앙에 취해 있다는 это 얘기예요. говорит о том, что они опьянены своей верой. 그보다 더 명백한 증거가 어디가 Но 있어요? где еще найдешь более лучшее доказательство? 우리는 교단, 교파를 말하는 것이 Ведь 아니고 мы же не говорим о конфессии, о 성경에 деноминации. 기록된 하나님의 말씀을 선포해야 하는 거예요. Мы должны проповедовать Слово Божие, написано в Библии. 어떤 정통이라고 치부할지라도 Пусть какая там ни была традиция какая-то. 성경을 통과하지 못하면은 Если она не написана в Библии, да, 진리가 아닌 거예요. то есть это не истина получается. 기독교라는 마스크를 쓰고 있는 것에 불과하다 그 말이에요. Это означает, что они только надели маску под названием христианство. 자기 믿음에다가 가면 씌우지 말라고요. Не надо надевать маску на свою веру. 잘못된 거예요. Это же 잘못된 거예요. неправильно. 얼마나 사람들이 잘못되어 있는지 몰라요. Не знаю просто, сколько людей заблуждаются. 하나님의 이 말씀을, 이 성경의 말씀을 통과할 수 있겠냐고요. Вообще, о чем вы говорите? Это проходит через всю Библию. 우리 Вы 시대에는 сдадите экзамен. 거듭난 사람들조차도 В наше время даже рожденные свыше люди 더웁지도 않고 차갑지도 не 않아요. холодные, не горячие. 하나님이 도무지 받을 수가 없어요. То есть Бог вообще не может принять их. 토하여서 내치리라 Он говорит, 그랬거든요. что я исторгну вон, говорит. 우리는 매우 위험한 시대에 살고 То есть мы, 있습니다. получается, живем в очень опасное время. 마귀가 사자와 같은 모습으로 우리에게 다가오는 경우는 적어요. То есть мало так, чтобы, да, вот дьявол в виде, как лев, 이 подходил к 러시아에서 нам. 내가 하나님 믿는다고 예수 그리스도 믿는다는 것 때문에 죽을 이유가 있습니까? Вообще в России надо ли рисковать своей жизнью, да, что я вот от того, что я верую в Бога? 정교가 아니라는 이유 때문에 이단 취급받는 정도겠죠, 기껏해야. Ну, эти самые больше скажут, что поскольку ты не православный, ты, значит, относишься к ереси. и 그런데 всё. 우리에게는 또 다른 위험이 있는 Но 거예요. помимо этого есть еще другая 우리 опасность. 시대는요, 사단이 뱀과 같은 모습으로 다가오기 Что 아주 쉬워요. очень легко 뱀과 в 같은 наше время сатане подходить к нам в виде змеи, 유사품, в виде аналогии, подобия, 모조품 подобия чего-то. 조심하세요, 조심. Будьте осторожны. Вот, в плане. 겉으로는 잘 믿는 Внешне кажется, да, такой 잘 믿는 것처럼 보이는데 выглядит, ну, реально хорошо, вроде верует в Бога. 대다수가 아닌 Но 거예요. большинство-то нет. 거듭났느냐고 물어보면은요, Когда спросишь просто, ты рожден ли свыше, 대답을 못해요. не могут ответить. 교회 다닌 지 얼마 됐습니다. начинают 나는 говорить, 어느 я 교단 столько 다닙니다. хожу 뭐, в церковь. 나는 세례 받았습니다. 나는 집사입니다. 나는 장로입니다. 나는 목사입니다라고 말을 한단 Они 말이에요. могут много говорить, хожу в такую-то церковь, столько лет хожу, такое-то название церкви, деноминации, я имею служение пастора, пресвитера, диакона там. 거듭났냐고 Да я 물었다니까요. же спрашиваю, вы родились ли свыше? 거듭났든지 아니 났든지 둘 중에 한 가지지. 무슨 그런 답이 있어요. Одно из двух скажите, родились свыше или нет? Зачем вот эти ответы? 교회 50년 다니고 지옥 가는 사람도 수두룩 갑니다. Много людей, которые 50 лет ходили в церковь, но пошли в ад. 목사로 10년, 20년 해도 죽고 지옥 가는 사람도 많습니다. И даже пасторы 10-20 лет служили, умерли, пошли в ад. Много таких. 제가 비난하는 것이 아니고 Вот, ни в коем случае я не обвиняю. 성경 자체가 그렇게 말을 Так 하고 Библия 있어요. так говорит. 교인 하나를 얻기 위해서 산을 넘고 바다를 건너가가지고 교인 하나 얻으면 배나 지옥 자식 되게 만든다 그랬잖아요. Прошли через горы и леса, да, через реки перешли, да, чтобы найти одного верующего. Да. Если неправильно научили его, то все, тебя ожидает огромный суд, большое наказание. 사람을 성경대로 거듭나게 하는 역사가 나타나지 않는다면 Если нет такого действия, рождения свыше людей, да, через Библию, 목사든 뭐 주교든 то будь это кардинал, 하나님의 일꾼이 아닌 거잖아요. пастор, патриарх, они же тогда не служители Божии. 이피스코비든 파스토르든 하나님의 예피스컵. 일꾼이 아니잖아요. Пасторы, они не служители Божии тогда. 사람들은 그런 걸 생각 안 해요. 주의 깊게 살펴보지 않아요. Но люди не хотят задуматься, не хотят глубоко думать об этом. 그들이 겉에 입은 옷만 본다고요, 옷만. Они смотрят только на внешний их вид, да, вот во что они одеты, их, 그런데 주님의 날이 их 오면은요, облачение, да. Но когда наступит этот день Господень, 더 큰 심판 받을 줄 알아야 되는 겁니다. они 더 큰 должны 심판. знать, что они будут подвержены большему суду. 자, 그래서 여기 지금 보면은 Поэтому здесь читаем, 그다음에 내가 이적을 그다음 절 30절 31절 읽어보죠. 요엘서 читаем Иеремия, 2장 30절 во 31절. второй, возвращаемся к Иилю, 2 глава, 30-31 стихи.
И покажу знамения на небе и на земле, кровь и огонь из толпы дыма, солнце превратится во тьму, и луна в кровь, прежде нежели наступит день Господень, великий и страшный. 자, 여기는 뭘 말하는 거예요? Здесь о чем идет речь? 자, 앞쪽에 28절, 29절은 교회 시대, 성령 시대를 말했어요. 28-29, речь идет там о времени церкви, о времени Духа Святого. 자, 30절, 31절은 А вот 30-31 여호와의 크고 두려운 날, говорится о Дне Господнем, великом и 하나님의 страшном. 마지막 심판을 얘기를 하고 있는 거예요. Здесь речь идет о последнем Божьем суде. 자, 그래서 성령 시대를 넘어서는 요엘의 비전은 더욱 분명했습니다. И поэтому видим, насколько видение у Иеля было намного точнее, да, когда что будет после времени Духа Святого. 생각해 보세요. Давайте подумаем. 바벨론 포로에서 돌아온 것은 아주 오래전 일이죠. Это уже давно было, да, когда народ возвратился из Вавилонского плена, так? 자, 그때도 돌아왔어요. Но и тогда они возвратились. 보세요. 애굽의 포로 생활 400년 했는데 그때도 돌아왔어요. Вот смотрите, 400 лет были в рабстве в Египте, но они же возвратились оттуда, вышли. 지금 이스라엘 어때요? А что сейчас с Израилем? 20세기에 В 20 веке 그들이 돌아와가지고 они 강대한 возвратились 나라가 됐잖아요. и образовали сильное государство, так ведь? 그러니까 그들은 항상 그들의 땅으로 돌아오도록 그것이 하나님의 섭리인 То 거예요. есть было вот это Божье провидение, чтобы они всегда возвращались на свою 지금 родину. 2000년 동안 없었던 나라가 생기고 그들이 자기 땅에 돌아가서 강대한 국가가 됐다. 이것보다 더 큰 징조가 Но 어디가 где еще 있어요? найдешь больше признак, то, что они 2000 лет были рассеяны по всему миру, потом они возвратились и стали теперь сильнейшим государством. 지금도 계속해서 모으고 있어요. Но и до сих пор они собирают свой народ. 자, 그러면 그 다음에 뒤따라오는 일은 뭐가 있겠어요? А что же за этим тогда последует? 흩어진 이스라엘을 열국에서 모아들이면 Когда весь рассеянный израильский народ будет собран со всех народов, 하나님은 열국을 심판할 것이다 그 말이에요. Бог будет судить вот эти все 이사야 народы. 60장에 보면은 В Исаии 60 главе 이스라엘과 어떤 관계, 어떤 태도를 맺느냐에 따라서 형벌이 달라진다고 분명하게 그렇게 там 기록되어 четко 있습니다. написано, как эти все народы, как они относились к израильскому народу, от этого будет зависеть степень наказания суда 우리는 Божьего. 이런 것들이 다 이루어진 것을 보고 있잖아요. Но мы уже видим, да, как все это уже исполнилось. 자, 요엘이 기록한 것처럼 똑같이 하나님은 행하실 거다 그 И 말이에요. как говорит Иаиль, да, вот так же Господь будет, точно так же будет 자, действовать, поступать. 32절 읽어봅시다. Теперь читаем 32 стих. «И будет всякий, кто призовет имя Господне, спасется, ибо на горе Сионе и в Иерусалиме будет спасение, как сказал Господь, и у остальных, которых призовет Господь». 그 앞절에서 요엘 선지자가 성령 강림을 넘어서 성령 감림을 받는데 Вот до этого мы видим, как Иаиль увидел видение сошествия излияния Духа Святого. 이제 또 다른 하나님의 통치를 바라보고 있습니다. И теперь он увидит другое уже Божье правление. 이것은 성령 시대를 마감하고 새로운 시대가 시작될 걸 보여주고 있는 건데 Здесь он показывает, что будет конец времени Духа Святого, начнется новая эпоха. 그때에 어떤 일이 벌어지느냐? И тогда что будет происходить? 그러니까 마지막 여호와의 날과 성령 시대 사이에는 어떤 일이 벌어지느냐 하는 걸 말하고 있는 Здесь 거예요. говорится о том, что будет происходить в промежутке, да, между вот последним Днем Господним и вот этим временем Духа Святого. 한마디로 Одним словом, 누구든지 여호와의 이름을 부르는 자는 구원을 얻으리라. что всякий, кто призовет имя Господне, спасется. 이게 오순절 성령 강림 이후에 벌어질 일이에요. 여호와의 날까지. То есть это будет происходить, да, вот как раз начало наступления Дня Пятидесятницы и до Дня Господня. 성령 시대 이 말은 성령이 역사하는 이 시대에 관한 말씀은 요엘에게는 매우 놀랍고 이상한 말이어서 이해되지 않은 말이었을 거예요. Вот то, что будет происходить во время Духа Святого, да, для Иаиля это было еще непонятным, странным 근데 временем. 우리는 명백히 이해가 되고 Но 있잖아요. для нас это уже ясно и понятно, 자, понимаем мы, 누구든지 여호와의 이름을 부르면 구원을 얻으리라. что всякий, кто призовет имя Господне, спасется. 주여 그러면 구원 받습니까? А 그러면 когда скажем просто Господь, уже получаем спасение, да?
여기는 누구든지 주의 이름을 부르면 구원 얻는다고 돼 Ну 있어요. да, здесь написано, всякий, кто призовет имя Господне, 마태복음 спасется. 7장은요. А от Матфея 7 глава, 주여 주여 하는 자마다 다 천국에 들어갈 것이 아니요. что не всякий, говорящий Господи, Господи, войдет в Царство Небесное. 하나님이 다른 말 Что 하십니까? говорит Господь, противоположные слова 다른 말을 하는 какие-то? 것이 아니라요. Нет, Он не говорит тут 어느 разные 한쪽을 слова. 잘못 이해한 거예요. Где-то мы сами неправильно поняли 자, какую-то 주의 сторону. 이름을 부르면 구원을 받는다 그 말이 무슨 말이에요? Что означает, кто призовет имя Господне, спасется? 이것에 대한 주석이 성경에 분명하게 В 있어요. Библии четко есть комментарий насчет этого толкования. 어떤 사람들은 이 성경 한 구절만 딱 끄집어내 Ну, 가지고 правда, есть люди, которые вынимают вот этот только один стих из Библии 누구든지 주여 그러면 구원 и 받았대요. говорят, что всякий, кто сказал Господи, уже получил спасение. 대단한 Но 사기꾼이에요. это просто великие 어떻게 그런 обманщики. 교리를 만들어내는지 Как они могут вот такое учение 그리고 выдумывать? 어떻게 그 말이 믿어지는지 참 어리석은 사람들도 많아요. И очень много неразумных людей. Как они могут поверить этим словам? 완전히 인텔리겐츠한데 Вроде бы полная интеллигенция. 이런 게 믿어진대요. Но они говорят, мы верим в 그러니까 это. 인텔리겐츠하냐 아니냐는요 영적인 문제에 있어서는 아무 상관없는 Но то 거예요. интеллигент или нет, это не имеет никакого значения в плане вот духовных вопросов. 정작 잘못된 가르침 속에요 잘 배운 사람들 수두룩 갑니다. Между прочим, 많습니다. вот неправильных учений очень много людей, очень образованных, эрудированных. 여기 주의 이름을 부르면 구원을 받는다. 오해가 있으니까 이건 좀 풀고 넘어갑시다. Давайте все же, чтобы не было неправильного понимания, мы решим эту проблему, пойдем дальше. Вот эти фразы «всякий, кто призовет имя Господне, 로마서 спасется». 10장입니다. К Римлянам 10 глава. 10장 13절에서 15절. 10 глава с 13 по 15 стихи. Страница 197. С 13 по 15 стихи, глава 10 к Римлянам. «Ибо всякий, кто призовет имя Господне, спасется. Но как призывать того, в кого не уверовали? Как веровать того, о ком не слыхали? Как слышать без проповедующего? И как проповедовать, если не будут посланы? Как написано, как прекрасны ноги благовествующих мир, благовествующих благое». 자, 누구든지 주의 이름을 부르면 구원을 얻는다는 말은 Вот эти слова, ибо всякий, кто призовет имя Господне, спасется. 14절 15절에 밝히고 있잖아요. Вот как раз 14-15 стихи объясняют это. 믿는 사람이 부른다는 거 믿는 Кто 사람이. уверовал, может призывать. 그 так 어떻게 ведь? 믿었느냐? А как он уверовал? 세례 받을 때가 아니고 Не тогда, когда получал крещение. 들었을 때요. Нет, 들었을 когда 때. услышал. 근데 뭘 들었어요? А что он услышал? 전파하는 자에게서 통해 복음을 들은 거예요. От кого услышал? От проповедующего 누가 услышал. 복음을 성경대로 전하느냐? А кто проповедует по Библии? 하나님께로 보내심을 받은 자가 성경대로 전하는 거예요. Посланный от Бога будет проповедовать по Библии. Ведь. 복음을 전하는데 Когда благовествует, 다른 복음을 전하면 если будет иное благовествование проповедовать, 하나님께로부터 보내심을 받지 않았다는 증거예요. это доказательство, что он не послан Богом. 성경과 정확하게 일치되게 전하지 않으면 그 사람은 하나님께로부터 온 게 아니다 그 말이에요. Если он четко по Библии не проповедует, значит, этот человек не от Бога пришел. 하나님은 사람을 통해서 일하십니다. Ведь Бог работает через 성경을 людей. 수단으로 삼으십니다. Он использует как средство 그래서 Библию. 하나님께로 보내심을 받은 사람이 전파하는 거예요, 진리를. И поэтому проповедует истинно тот, кто послан Богом. 그러면은 그거를 듣고 И тогда человек услышит это, 마음에 믿어요. уверует в 그 사람이 сердце. 주여하고 관계가 바뀌었기 때문에 하나님 아버지 주여라고 부르는 거예요. Поскольку отношение с Богом уже изменилось, он будет называть уже Господь, Отец мой Небесный. 나는 마음속에 믿습니다. 어떤 사람은 또 그래. 마음으로 믿습니다. А некоторые говорят, да я в сердце верую свою. 그런데요, 입에까지는 구원이, 입까지는 구원이 안 된 사람도 있어요. А вот есть люди, которые устами не могут исповедовать спасение свое. 마음으로 믿었으면 어디까지 구원받아야 돼요? То есть, если ты уверовал в сердце свое, то есть спасение докуда еще должно идти? 입까지 구원받아요. То есть 입까지. уста тоже должны доказывать 무슨 это. 말이에요? То есть о чем идет речь? 입으로 자기의 구원을 정확하게 성경대로 간증할 수 있단 말이에요. Тогда устами он четко по Библии может свидетельствовать о своем спасении. 그리고요, Еще 행위로 증거하는 거예요. делами уже свидетельствует. 의로운 삶을 살게 돼 있는 거다 То 그 есть он 말이에요. уже будет жить праведной жизнью. 분명한 변화가 뒤따르는 겁니다. Явные изменения, перемены в его жизни идут. 거기 10절에 보면은 В 10 стихе. 사람이 마음으로 믿어서 의에 이르고 Потому что сердцем веруют праведность, 입으로 시인하여 구원에 이른다. а устами исповедуют ко спасению. 입술에 맺힌 것이 풀린다니까요. И то, что в устах было что-то связано, все это развязывается. 에바다 Евафа. 열리라 그 말이잖아요. Имеется в виду, откройся.
귀가 안 들리고 말을 잘 못했는데 Человек был глухонемой, он не мог говорить. 예수님 만나니까 И когда встретился с Иисусом, 귀가 열렸어요. все, уже слух у 진리의 него 말씀을 открывается. 분별해요. 받아들여요. Он четко может различать слова истины, принимает. 자, 그러니까 그 다음에 어떻게 돼요? И потом что будет? 마음에 의가 이루어지고 И когда он правду Божию, да, 자, уже имеет в сердце, 혀에 맺힌 것이 풀려서 그 말이 똑바로 정확하게 했더라고요. уста уже открываются, он может четко уже произносить слова. 그러니까 성경 몰라도요. Вот даже не зная Библию, 자기 구원받은 건 정확하게 말해요. но четко он должен свидетельствовать о своем спасении. 나는 한 번도 사람들 앞에서 형제 자매들 앞에서 혹은 개인적으로 교제하는 가운데 내 구원의 이야기를 해본 적이 없다. Например, я скажу так, что никогда в общении с братьями и сестрами, либо перед общим собранием, ни разу не свидетельствовал о своем спасении. 자, 정상입니까? 정상이 Ну, как вы 아닙니까? думаете, это нормально или все же ненормально? Как вы думаете? Как вы думаете? 이상하잖아요. Странно ведь, да? 이상해요. Странно. 말 없는 사람도요. Вот даже кому нечего сказать, 구원받으면은요. когда получает спасение, 말이 많아져요. он становится многословным. 뭔 말을 할까요? О чем он будет говорить? 나를 구원하신 그 주님에 대해서 성경에 대해서 Он будет говорить о своем Спасителе, о Господе, о Библии. 어떤 사람은 처음부터 끝까지 교회는 나오는 입 딱 다물고 있어요. А есть такие люди, с самого начала до конца, вот ходили в церковь, но уста у них 다른 얘기는 закрыты. 다 하는데 Он может о многом другом говорить. 딱 그 얘기는 안 해요. А вот об этом как раз он не говорит. 여전히 벙어리. Все так же он немой получается. 여전히 벙어리니까 Все так же 그러잖아요. немой, он поэтому не может говорить. 구원 안 받았을 가능성이 아주 Большая 큽니다. вероятность, что он не получил спасение тогда. 그렇게 믿어도 충분합니다. 구원 안 받았다고 믿어도 충분합니다. Ну, вполне достаточно ему так можно сказать, что он не спасенный. 자, 그 다음에 이제 여기 로마서에 보면은 Затем, читая к римлянам, 거기 그 9장 27절 한번 보시고 9 глава, 27 стих. А Исаия провозглашает об Израиле, хотя бы сыны Израилевы были числом, как песок морской, только остаток спасется. 여러분 이스라엘의 역사는 Вы знаете, вот если взять историю Израиля, 한마디로 남은 자의 역사. можем сказать, одним словом, это история остатка. 혈통적으로 이스라엘이기 때문에 모든 사람이 구원받는 거 아닙니다. 이스라엘. Это не значит, что ты по крови израильтянин или еврей, что ты обязательно получишь спасение. 혈통적으로 유대인일지라도 반드시 거듭나야 되는 거예요. Если даже ты по крови иудеи, да, но должен непременно родиться свыше. 항상 남은 자의 역사입니다. 모든 이스라엘의 역사가 아닌 거예요. Это не вся история, только остаток получает спасение. 엘리야가 Вот Илия 이세벨에게 쫓겨가지고 하나님 나만 남았습니다. 로뎀나무 아래서. был гоним вот этой Иезавелью, да он сидит под можжевеловым кустом и говорит: Господь, я одинок, я один остался. 아니죠. Нет, 하나님이 말씀하셨어요. Господь сказал ему, 내가 7,000명을 남겨두었다는 что 거예요. я оставил 7,000 человек. 하나님은요, 그 남은 자들을 통해서 일하시는 То есть 거예요. Бог работает через вот этот остаток людей. 이스라엘이 혈통적으로 선민이기 때문에 모두가 구원받는다 틀린 생각이에요. Это неправильное суждение, когда вот Израиль, это по крови это евреи все, и поэтому избранный народ, и они все получат спасение. 여기 이사야가 이스라엘에 관해서 말했습니다. Вот Исаия насчет Израиля говорит: 이스라엘 숫자가 아무리 많아도 какое бы ни было большим количество израильтян, 남은 자만 구원을 как 얻으리이다. песок, но только остаток спасется. 여기 남은 자의 구원은 언제를 얘기하냐면 То про какое время говорится, когда этот остаток спасется? 7년 환란 중에서 구원받을 14만 4천을 말하는 Здесь 겁니다. имеется в виду как раз 144 это израильтян, которые получат спасение во время 7-летней скорби. 이 일이 끝나면 И когда это завершится дело, 28절에 28-м, 주께서 땅 위에서 그 말씀을 이루시고 난 다음에 ибо дело окончит и скоро решит поправить. 남은 자를 구원한 다음에 То есть после того, как он спасет остаток, да, 필하시고 끝내시리라. дело решительное совершит Господь на 인류 земле. 역사가 끝나는 거예요. То есть история человечества заканчивается. 그런데 그날이 가깝다고요. Но вот этот день близок. 그래서 이스라엘은 남은 자의 역사다. Поэтому история – это история остатка. История Израиля – история остатка. 자, 그래서 누구든지 여호와의 이름을 부르면 구원을 얻는다 그랬잖아요. И так было сказано, что всякий, кто призовет имя Господне, спасется. 결국 하나님은 이 일을 이루실 겁니다. И реально, в итоге Господь Бог совершит это дело. 그래서 하나님이
우리는 이 짧은 기록을 통해서 하나님이 갖고 계신 시대에 대한 전망을 알 수가 있어요. Вот через этот краткий отрывок мы можем четко узнать, что насколько у Бога есть вот эта перспектива насчет будущего. 하나님의 Да? 통치가 틀림없는 사실이고 И тот факт, что есть точно Божье правление, 시대에 대한 계획이 매우 분명합니다. насколько четко у Бога план по 우리는 каждому времени. 영원까지 보면서 살고 Но 있잖아요. мы-то живем, да, уже глядя вот до вечности. 우리는 성경을 통해서 보기 때문에 눈이 다른 거예요. 다른 눈을 가지고 있는 То есть у нас 거예요. другое зрение, да, поскольку мы видим через призму Библии. 그래서 Так? 요엘서는 이런 불변의 진리를 담고 있는 겁니다. И та книга Иаиля содержит вот эту неизменно постоянную истину. 그래서 여호와의 날은 언제나 현재적이고 미래적인 И 거예요. поэтому День Господень это всегда нынешнее время и будущее. касается. 하나님께서 미래에 심판하실 여호와의 날을 부인하는 사람들이 있습니다. Но правда есть люди, которые вот отрицают, да, вот в будущем, что будет суд Божий. 또한 반대로 여호와의 날을 미래에 있을 여호와의 날을 믿는데 И наоборот, люди веруют, что да, действительно будет День Господень в будущем. 우리가 사는 지금이 바로 여호와의 날이라는 사실을 Но- 모르는 사람도 있어요. Но есть 망각하는 사람, 잊어버리는 люди, 사람도 которые 있어요. забывают о том, да, что вот нынешнее время это и есть Господень день. 하나님은 이 시간에도 일하고 계십니다. Потому что в это время Господь Бог работает. 아버지께서 일하시니 나도 일한다고 예수님이 말씀하셨습니다. Помните, Иисус говорил, что как Отец мой работает, и я работаю, то есть делает, и я 만일 делаю. 지금 하나님이 아무것도 하고 계시지 않는다면 Вот если бы Бог, да, сейчас бы ничего не делал бы, 우리에게 참된 소망이 어디 있겠어요? тогда где была бы наша настоящая надежда? 우리는 지금 우리가 사는 이 시대가 여호와의 날이라는 사실을 알아야 됩니다. И мы должны помнить о том факте, что это время, в котором мы сейчас живем, это уже есть День 물론 Господень. 결정적인 최후의 날은 아닙니다. Конечно, это нерешительный сам последний день. 아직은 사람들의 날이 얼마간 주어지고 있는 게 맞아요. Это верно, что пока что дано вот это человеческое еще время нам. 그런데 여호와의 날은 틀림없이 다가옵니다. Но День Господень точно наступит. 사람들은 하나님이 안 계시는 것처럼 살아요. Вот люди живут так, как будто Бога нет, да? 이것이 우리 시대의 특징입니다. Это особенность нашего времени. 전적으로 하나님으로부터 독립하고 자립되어서 사는 것처럼 생각을 해요. Люди думают, что они полностью живут независимой жизнью во всех сферах, да, независимой жизни от Бога. 이사야 선지자는 Но вот пророк Исаия, 자기 시대에 사람들이 불 속에 들어가 있다는 것을 본 вот 사람이거든요. он человек, он видел видение, как люди его времени оказались в огне уже. 이사야 성경 33장 Исаия, 33 глава, 14절입니다. 14 стих. Исаия 33, 14. Страница 706. 33 глава, стих 14 Исаии. «Устрашились грешники на Сионе, трепет овладел нечестивыми. Кто из вас, из нас, может жить при огне пожирающем? Кто из нас может жить при вечном пламени?» 아무도 하나님의 심판의 불, 영영한 그 불을 견디지 못한다는 거예요. То есть имеется в виду, что никто не выдержит этот страшный вечный суд огнем. 그래서 자기 시대에 있는 수많은 사람들이 불타고 있는 걸 본 거예요. И поэтому он уже увидел, как люди его времени, они горят в огне уже. 문명이 발달한 도시가 불타는 걸 본 거예요. Он увидел, что вот это вроде бы развитая цивилизация в этом городе, но город горит уже. 누가 삼키는 불과 함께 살 수가 И 있겠느냐? он говорит, кто из нас может жить при огне 여러분, пожирающем? 우리 주변에 거듭나지 않은 사람은요, 보면은 뒤에 뭐가 보여야 돼? 불이 불타고 있는 게 보여야 돼요. То есть, когда мы живем, да, в наше время, и видим вот неспасенного человека, за его спиной что мы должны увидеть? Вот это огонь пожирающий за его спиной. 눈으로 직접 본다고 또 말하는 사람 생길까 Ну, 두렵습니다. боюсь, правда, кто-то скажет, что он воочию это видел своими глазами. 그게 아니고 비유적으로 Нет, это вот как бы сравнивая и 그 говорит. да. 사람이 거듭나지 않았다면 지금 불 가운데 있다 그 말이에요. 불. Если этот человек не родился свыше, он находится в огне уже на самом 타기 직전이다 그 말이잖아요. Вот он должен сгореть. Вот о чем речь. 불은 모든 것을 태워버립니다. Потому что огонь все пожирает. 온 세상은 하나님의 임박한 심판 아래 놓여 있어요. То есть весь мир находится под приближающимся судом Божьим. 그런데 최후의 날은 물론 남아 Ну, 있습니다. конечно, последний день, это день Господень, он еще остался. 그날까지 이런 과정들을 계속해서 반복하게 될 거예요. И до этого дня вот этот процесс будет без конца повторяться, пока 예수님께서 오셔서 придет Господь. 인자는
Сын человеческий. 머리 둘 곳이 없다고 얘기를 Он 했어요. пришел и сказал, что Сыну Человеческому негде преклонить голову 이 свою. 세상에는요, 예수님이 머리 둘 곳이 한 군데도 없어요. Действительно, в этом мире нет ни одного места для Иисуса Христа, куда преклонить 그 голову. 중에서도 가장 위험한 곳이 어딘 줄 아세요? И вот среди этого места самое опасное место, знаете где? 도시입니다, 도시. Вот это город как раз. 큰 도시. Огромных города, мегаполисы. 큰 도시에는 인간의 발전한 문명이 전부 다 집약이 돼 있어요. 모여 있어요. Потому что интенсивно, да, находится здесь вся вот цивилизация человека, все прогрессы, науки и так далее. 사람들의 생각으로 가득 차 있어요. Когда человеческие мысли заполонили все, 도시에 사는 사람들이 훨씬 더 и 위험합니다. как раз люди, живущие в городе, они подвергнуты большей опасности. 하나님께로부터 멀어지거나 하나님과의 관계를 막아버리는 수많은 것들로 우리는 둘러싸여서 살고 있다는 사실을 기억할 Мы 필요가 должны 있어요. помнить о том, что мы вот окружены огромными вот этими фактами, вот этой окружающей среды, из-за чего мы отдаляемся от Бога, иногда живем, забывая о Нем. 심지어 거듭난 사람들조차도 이 도시에서는 안전하지 않습니다. Более того, даже рожденные свыше люди не должны чувствовать себя в безопасности, живя в таких городах. 주님이 그때에 머리 둘 곳을 찾지 못했다면 Если тогда Господь не мог найти место, куда преклонить голову свою, 이 시대의 그리스도인들이 세상 어디에 도시 어디에 머리 둘 곳이 있겠냐 그 а 말이에요. тем более в наше время христиане могут ли где-то приложить свою голову, особенно в городах, 하나님은 불심판을 преклонить. 통해서 모든 섭리를 완성하실 겁니다. И все свое провидение Господь Бог исполнит через вот этот суд 여러분 огнем. 남유럽이 불타는 거 아시죠? Вы видите, 남유럽이. как в огне находилась эта южная часть Европы, находилась в 사람이 огне. 통제하기가 어려워요. 이런 것들이 지금. Вот людям уже трудно вот эти контролировать эти пожары 유럽은요. в Европе. 아까 큰 비로 아주 그냥 То есть вот эти вот большие огни, то есть наводнения были страшные. 전에 없는 일들이 자꾸 이 세상에 나타나기 Чего не 시작해요. было раньше, да, все время что-то новое появляется, всякие стихийные бедствия. 사이렌 소리를 울리고 있는 겁니다. 우리에게 Это 사이렌 получается, 소리를 это звук сирены звучит для нас. 깨어 있어야 됩니다. Пробудитесь, будьте 그래서 бодры, 그 бодрствуйте. 중에서도 감사한 것은 И несмотря на это, за что мы должны благодарить? 이 위험한 시기에도 우리에게 화해의 화목의 직분을 주셨다는 Что в 거예요. это опасное время Господь Бог дал нам вот это служение примирения. 모든 시대 모든 사건을 통해서 Вот через все эпохи, через все события 하나님의 은혜는 드러나 있습니다. Божья благодать, она явлена. 그런 은혜를 기뻐하고 전해야 되는 것은 우리 몫인 И, 거예요. конечно, наша участь, да, наш удел проповедовать, благовествовать другим людям об 그런데 этом, 은혜는 언제나 옷을 찢지 않고 마음을 찢는 사람에게 임하는 거예요. об этой благодати. Но благодать всегда прибудет только тем людям, которые раздирают не одежды свои, а сердца свои. 얼마 남았는지 모르지만은 Не знаем, сколько времени осталось. 아직도 성령의 시대는 이어지고 있지만 Но пока что еще длится это время Святого Духа. 그렇게 오랜 시간이 걸리진 않을 것 같습니다. Но я не думаю, что на это уйдет как бы долгое время еще. 고린도후서 да, 5장입니다. продлится. Давайте откроем 2 Коринфянам, 5 глава. 14절에서 16절입니다. Второе послание Коринфянам, 5 глава, с 14 по 16 стихи, страница 222. Второе послание Коринфянам, глава 5, с 14 по 16. «Ибо любовь Христова объемлет нас, рассуждающих так: если один умер за всех, то все умерли, а Христос за всех умер, чтобы живущие уже не для себя жили, но для умершего за них и воскресшего. Потому отныне мы никого не знаем по плоти. Если же и знали Христа по плоти, то ныне уже не знаем». 그리스도의 사랑이 우리를 강권하시는도다. Любовь Христова объемлет нас. 우리가 생각할 때에 Когда мы рассуждаем так: 한 사람 예수님이 모든 사람을 대신해서 죽었다. если один, то есть Христос, умер за всех людей, 죄가 한 사람으로 말미암아서 세상에 들어왔잖아요. как грех через одного человека пришла к нам в этот мир, 아담 한 사람으로 죄의 문제가 시작이 то 됐는데 есть проблема с грехом началась от одного человека, с Адама. 하나님께서 공정하게 한 사람 예수 그리스도를 통해서 이 문제를 И 해결하신 Бог 거예요. справедливо решает эту проблему через одного человека, Иисуса Христа, 모든 사람을 대신해서 돌아가셨어요. который умер за всех людей. 자, 이런 은혜를 베푸신 И 것은 то, что Он дал такую благодать, 다시는 저희 자신을 위해서 살지 말고 저희를 대신하여 죽었다가 다시 사신 자를 위해서 살게 하려 함이니라. но чтобы уже не для себя мы жили, да, живущие уже не для себя жили, но для умершего за них
и воскресшего. 이것이 우리를 구원한 목적이에요. Вот 목적. для чего-то Бог дал нам спасение. 나를 위해서 더 이상 살지 않고 Что я уже не живу для себя. 먼저 나를 구속하신 분을 위해서 살도록 한 Но 겁니다. прежде всего я живу ради того, кто меня спас и 사람들은 искупил. 돈에 살고 돈에 죽지만은 Люди живут из-за денег умирают. 우리는요. А мы 살아도 주를 위해서 живы, для Бога живем. 죽어도 주를 위해서 사는 И 거예요. умираем также 사나 죽으나 우리가 주님을 위해서 사는 для 겁니다. Господа. Живем ли, умираем, все для Господа. 자, 그래서 Поэтому, 주님을 위해서 살도록 우리는 새롭게 지음을 받은 피조물이에요. итак, мы новое творение, созданы для того, чтобы жили уже для 이 Господа. 목적을 망각해버리면 안 Не 됩니다. надо забывать об этой цели. 자, 그러니까 Поэтому 사람을 보는 눈이 달라요. уже по-другому мы смотрим на людей. Так, 16절 в 읽어보시면 16 стихе. 아무도 육체대로 알지 않는다 그랬죠. Потому отныне мы никого не знаем по плоти. 자, 이제 교회 안에서는 Поэтому теперь в церкви, 돈이 얼마나 많으냐, насколько много денег у него, 사회적인 지위가 높으냐, какое высокое общественное положение в 잘 обществе, 배웠느냐, вообще образованный. 이런 게 하나도 중요하지 않아요. Это абсолютно не 이렇게 важно. 보는 것은 육체대로 보는 것이다 그 말이에요. Если будем вот так смотреть, тогда смотрим по плоти уже. 그럼 뭘로 봐야 돼요? А как нужно смотреть? 하나님 형상대로 지음을 받은 사람이다. Что этот человек создан по образу 자, Божьему. 이런 생각 딱 붙잡으면 Когда будем держаться за эту мысль, 거듭나지 않은 사람도 에게도 긍휼을 베풀 수 있어요. тогда сможем оказать милость или пожалеть даже человека, нерожденного 우리와 еще. 다른 교단에 있는 사람들도 귀하게 여겨져요. И будем ценить тех людей, которые находятся в других конфессиях, деноминациях. 정교 신자도 귀하게 И будем 여겨진다니까요. ценить и православного верующего. 그들이 우리를 이단시할지라도 Может быть, пусть они нас считают сектой 그건 какой-то. 그들의 문제. Но это их проблема. 우리의 문제는요. А наша проблема, 우리도 똑같은 그 병을 가지고 있어요. 똑같은 что у 병. нас тоже есть такая же болезнь. 우리도 그들을 비웃잖아요. Мы тоже иногда критикуем их, 우리도 그들을 осуждаем. 낮춰잡잖아요. Иногда мы ниже себя опускаем их. 이것이 육체대로 아는 것이다 그 А это 말이에요. говорит о том, что мы знаем тогда по плоти. 무술만을 대할 때도 마찬가지예요. Также и отношение наших к 그런 мусульманам. 태도는 다 잘못된 거예요. 다 Это все 잘못된. неправильно такое 누가 отношение. 무술만이기 때문에 슬라비아이기 때문에 지옥을 가냐고요. Кто идет в ад от того, что он православный или мусульманин? 거듭나지 않아서 지옥을 가는 거예요. В ад идут только те, кто не родился 어떤 교단에 свыше. 속했기 때문에 지옥을 가는 것이 아니거든요. Ведь в ад идут не от того, что он принадлежал такой-то 자, конфессии. 우리가 알아야 될 게 있어요. Что мы должны знать? 아무 사람도 육체대로 알지 않는다. Что никого не знаем по плоти. 이게 교회 가운데서 형제 자매들이 반드시 기억해야 될 Вот 겁니다. это должны непременно помнить церкви, братья и сестры. 자, 야고보 성경에 Иакова, 귀하고 멋진 옷을 입고 오면은 이리 와서 앉으소서. кто придет драгоценно, роскошной одежде, его тут же приглашают, садитесь вот сюда. 뭐예요? Это о чем говорит? 육체대로 하는 거, 육체대로. Знает по плоти тогда. 그거는 하나님이 가증하게 여기는 거라는 거 아십니까? Знаете ли вы, что это мерзость перед глазами Божьими? 가난한 사람이 들어와도 Если даже нищий придет, 더럽고 냄새 나는 사람이 들어와도 грязно, от него пахнет, 우리 태도가 바뀌면 안 되는 거예요. нельзя менять свои 그가 отношения. 구원받지 않은 사람일지라도 거지일지라도 Даже если он не спасен, он нищий. 하나님의 형상대로 지음을 받은 존귀한 사람이거든요. Он чисти перед Богом, он создан по образу 하나님이 Божьему. 존귀하게 지었는데 우리가 누구라고 멸시하냐고요. Если Бог сотворил его чисти, то как мы можем 그런 презирать 마음의 его? 태도를 다 제거시켜야 되는 거예요. Нужно все избавиться 우리는 от 육체대로 사람을 보는 것이 아닙니다. такого отношения. Мы не смотрим на человека по плоти. 사람의 존귀함을 알아야 되는 Мы 거예요. должны знать, насколько человек чисти перед 우리가 Богом. 성경을 통해서 반드시 알아야 되는 것이 Через 있어요. Библию мы должны непременно знать одно. 성경이 얼마나 높은 것인가, Насколько Библия занимает высочайшее место. 사람이 얼마나 존귀한 존재인가, Насколько человек в чисти. 그 영혼의 가치를 알아봐야 И 됩니다. нужно знать ценность души его. 밭에 감추인 진주와 같다고요. Она похожа на жемчужину, скрытую в поле. 모든 사람이 그래요. То есть 구별 없이. все люди без развлечения. 그 다음에 시간이라는 것이 매우 중요한 거예요. И затем очень важно является понятие 그리스도인은 времени. 이 세 가지를 마음속에 딱 새겨야 됩니다. Вот это три понятия человек должен непременно держать в сердце. 세월을 아끼라. 때가 악하니라. Дорожите временем, да, то есть ибо дни лукавы. 세월을 아끼라 어떤 번역에서는요. 시간을 구원하라 이렇게 돼 А в 있어요. другом переводе вместо «дорожите временем» написано, да, «спасайте время». 우리 그리스도인들 시간을 자기가 쓰는 시간을 구원해야 됩니다. Мы, христиане, 하나님께 영광이 되도록 써야 된다고요. должны как бы спасать это время, да, которое мы используем. Используем это для славы 자기 Божьей. 육신의 쾌락을 위해서 사는 것이 아니고요. Мы же не живем для развлечений плоти своей. 자, 육체대로 이제는 알지 않습니다. Итак, мы не знаем
читаем по 자, плоти, 17절에 в 보면은 17 стихе, 19절까지 по 읽어보겠습니다. 19 читаем 17. «Итак, кто во Христе, тот новая тварь. Древнее прошло, теперь все новое. Все же от Бога, Иисусом Христом, примирившего нас с собою и давшего нам служение примирения. Потому что Бог во Христе примирил с собою мир, не вменяя людям преступлений их, и дал нам слово примирения». 누구든지 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물이라. Кто во Христе, тот новое творение 이전 Божие. 것은 지나갔으니 보라 새 것이 되었도다. Древнее прошло, теперь все новое. 이건 우리의 신분입니다. Это наш статус уже. да? 하나님이 우리를 이렇게 새로운 피조물로 보아주신다 그 То есть Бог 말이에요. видит нас, вот это новое творение. 죄를 인정하지 않는다 그 말이에요. Это имеется в виду, что Бог уже не признает нас 의로운 грех. 사람으로 보아주시겠다 그 Он 말이에요. говорит, что будет вас признавать как праведных 하나님 людей 앞에서. перед Богом. 잠시 이 땅에 사는 동안은요. Пока мы живем кратко на этой земле, 거듭났을지라도 даже если мы родились свыше, 하나도 바뀐 게 없어요. вроде ничего не 여전히 поменялось. 죄성이 있고요. 죄의 유혹을 받고요. 시험을 받고요. Все так же у нас и греховная сущность сидит, да, мы грешим, там, поддаемся всяким соблазнам, искушениям. 그러할지라도 Но тем не менее, 주님은 나를 새로운 사람으로 보아주시는 겁니다. Господь 의인으로 보아주시는 거예요. видит во мне как новое творение, как праведного человека. 이것이 우리의 신분이라는 사실을 구별하지 않으면은 Если мы не будем различать, что это есть наш 또 статус, 엉뚱한 가르침 붙잡아요. тогда будем держаться за несуразные учения. 나는 구원받았으니까, Я получил 의인 спасение, 됐으니까, стал праведным, 나는 다시는 죄 짓지 않는다. я больше никогда не грешу. 정신 나간 말 하고 있는 거 Да это 정신 же 나간 말. сумасбродные слова просто. 제정신이면 성경 그렇게 못 읽어요. Если ты в своем разуме, ты не можешь так читать, 뭔가 понимать. 미혹이 돼 있으니까 그따위로 성경 읽는 거예요. Видимо, какое-то есть искушение, поэтому он таким образом понимает Библию. 그런 교리 붙잡지 마세요. Не будем держаться 제가 за 저도 это. 여기서요 그런 구원받으면 죄 안 짓는다는 사람 참 많이 만났어요. Даже здесь, находясь, я столько людей встречал, которые говорили, если человек получил спасение, он больше не грешит. 아니, 성경을 눈으로 읽어야지. Ну, 뒤통수로 읽으면 그렇게 даже 되는 거예요. глазами читать Библию, а не затылком своим, так ведь? 그러니까 그러는 거예요. Вот поэтому приходит к такому. 아니 러시아 말도 모른가요? Что, они даже русский язык 아, не 읽으면 понимают? 알겠는데 이거를 왜 Если 몰라요 читаешь, 도대체? понятно уже, ну как же не могут понять? 그래서 구원받으면 죄 안 짓는다, 완전히 거룩하다 하는 사람 상대도 하지 마세요. 상대도. Поэтому вообще не имейте никакого отношения к тем людям, которые говорят, что после спасения никогда не грешат, они типа святые. 들을 거 아무것도 없어요. Нечего слышать от него, 자, от таких людей. 자, 여기 중요한 것은 Но важно что-то. 모든 것이 하나님께로 났다 18절에 18. Все же от Бога. Да? 그리스도로 말미암아서 우리를 자기하고 화목하게 하셨다. Иисусом Христом примирившим нас с собой. 우리가 구원을 받는 순간 В момент получения спасения 하나님과 화목한 관계로 바뀌는 겁니다. у нас уже отношения меняются, у нас уже отношения примирения с 이것이 로마서 Богом. 5장 1절의 말이에요. Об этом говорится к Римлянам 5 главе 1 우리는 стихе. 하나님과 화목한 관계가 됐습니다. То есть мы уже примирились с Богом, вот такие отношения у 끝 нас, 아니에요? но этим не заканчивается. 또 우리에게 화목하게 하는 직책을 И 주셨다. давшего нам служение 이것은 примирения. 모든 사람이 하나님께로부터 받은 직분입니다. Вот 구원받은 это 모든 사람이. спасенный человек, каждый получает такое служение от Бога. 죄인을 하나님과 화목하게 연결하는 거예요. 중개하는 거예요. То есть мы являемся как бы посредниками, да, мы примиряем грешника с Богом. 자, 그래서 Поэтому 직분만 준 게 아닙니다. он дал не только служение, 19절에 화목하게 하는 19. 말씀을 우리에게 부탁하셨다. и дал нам слово примирения еще, 이것이 поручил нам. 그리스도인의 존재 이유입니다. 존재 Вот для 이유. чего существуют христиане на этой земле. 모든 사람에게 Всем людям. 하나님과 화목할 수 있는 직분을 주셨고 Во-первых, дал служение примирения с 그리고 Богом. 진리의 말씀, 화목하게 하는 말씀까지 준 거예요. И дал там слово примирения даже. Дал слово. 그러니까 우리는 사람들에게 뭐라고 얘기를 해야 돼요? Поэтому о чем мы должны говорить людям? 정상적인 그리스도인이라면 Если он нормальный христианин, 하나님 나한테요 다바이 이렇게만 안 해요. он не будет говорить Господу дай только, да? 그런 사람들을 성경과 조금 다른 사람들, Эти люди немножко отличаются от Библии все же. 뭔가 이상한 사람들이에요. Что-то странное в них. 뭘 달라고만 찾고 해요. Без конца только просят у Бога. 여기 지금 뭐라 А 그랬냐면 здесь что написано? 20절 읽어보시죠. 20 стих. «Итак мы, посланники от имени Христова, и как бы сам Бог увещает через нас, от имени Христова просим, примиритесь с Богом». 우리는 그리스도를 대신해서 이 세상에 삽니다. То есть мы живем, да, вместо Христа вот на этой земле.
자, 그래서 우리는 그리스도를 대신해서 강구합니다. То есть мы от Его имени мы просим, 우리 할 말이 увещеваем. А что мы должны увещевать о чем? 너희는 하나님과 화목하라. Что вы примиритесь с 너희는 Господом, 하나님과 화목하라. примиритесь с Богом. 거듭나야 된다고 우리는 말해야 되는 То есть 거예요. мы должны 구원 говор- 받아야 된다고 말하는 거예요. Мы должны говорить, что вы должны родиться свыше, получить спасение. 이것이 우리가 존재하는 가장 중대한 이유거든요. Это важная причина, почему мы существуем на этой земле. 그런데 이런 중대한 임무는 뒤로 저 뒤로 Но 하고요. когда вот это важное служение мы куда-то от сторону откладываем, 전도하라 그러면은요. и когда говорим, надо благовествовать, 교회 다닙시다. 교회 다닙시다. будем говорить, давайте ходить в церковь, давайте ходить в 교회 다녀서 뭐 하게요? А что толку, что ходить, он будет в церковь просто? 명확하게 말이에요. Надо 명확하게. четко уже сказать. 교회 다닙시다. 되게 애매한 말이에요. Это очень так непонятное слово, когда говорят, давайте ходить в церковь. Да? Не очень ясно. 하나님과 화목하라고 얘기를 해야죠. Нужно говорить, вы должны примириться с Богом. 진실로 진실로 너희에게 이르노니 Потому что Господь сказал, истинно, истинно 사람이 говорю вам, 거듭나지 아니하면 하나님 나라를 볼 수 없느니라. кто не родится свыше, не увидит 거듭나야 Царствие. 된다고 명백하게 말을 해야죠. Царство Божие. Нужно четко говорить, что ты должен родиться свыше. 애매하게 А когда не ясно, 교회 смутно, 다닙시다. туманно 교회 говорят, 다니면 좋아요. ходите в церковь, там хорошо. 뭐가 좋은데요? А что там хорошего? 뭐가 좋은데요? Что там 도대체? хорошего в церкви? 교회 안 다녀도요 얼마든지 좋을 수 있어요. Ой, везде можно хотеть достичь чего-то хорошего, не ходя в церковь. 교회 다니는 것보다 더 재밌는 거 진짜 많아요. Действительно, есть много, намного интереснее, чем ходить в церковь. 친구들끼리 모여서 얼마나 С 재밌는지. друзьями собираешься, так интересно ведь бывает. 안 그렇습니까? Разве не так? 왜 교회 다녀야 되는데요? А вот почему нужно ходить в церковь? 교회는 다니는 데 아니에요. Церковь это не просто ходят. 교회 당이라는 건물 쪽으로 우리가 오고 가고 하는 거지 무슨 교회가 다니는 데겠어요? Когда говорим ходите в церковь, ну, это означает, что ходи в это помещение церкви, да, и все, туда и обратно. 교회라는 것은 Ведь церковь 다니는 곳이 아니고요. это не место хождения. 거듭난 사람들의 구별된 무리를 가리키는 말이에요. Ведь имеется в виду о народе, да, избранном Божьем 무슨 народе, 단어 하나를 쓰려면 똑바로 알고 쓰는 게 필요해요. отделенном, рожденном свыше. Есть уже использовать слова, нужно знать четко смысл этого слова использовать. 영어에서도 마찬가지 구별돼 있어요. Даже в английском там и отделено, уже разделено. I go to the church. I go to the church. 교회당 건물로 간다 그 말이에요. Это имеется в виду, что я иду в здание церкви. В здании только I иду. go to church는요. А вот это без определенного артикля теперь сказать, просто I go to church. 예배하러 간다 그 말이에요. Я иду на поклонение Богу. 다릅니다. Это уже 그래서 отличается. 다니는 교회 말고요. Итак, в церковь никуда просто ходят. 거듭나는 것이 먼저 중요해요. Прежде всего важно, родился, чтобы родиться свыше. 거듭나지도 않으면서 교회당 왔다 갔다 하면 무슨 소용이 Ну что 있냐고요. толку будем только топтать дворы церкви, когда еще не родились свыше? 그래도 여전히 지옥 불 가운데 들어갈 건데요. Все 뭐 так же, мы 거듭나지 можем, 않으면. если не родимся свыше, все так войдем в это вечный огонь ада. 우리에게 하나님과 화목하게 하는 직책과 화목하게 하는 진리의 말씀조차 맡기신 거예요. Итак, Бог дал нам служение примирения и получил даже это слово примирения. 그래서 우리는 하나님의 경륜 섭리 가운데서 살고 Мы 있습니다. находимся под правлением Божьим, да, Божьим провидением. 우리는 성령 시대, 교회 시대에 살고 있어요. Сейчас мы живем во время церкви, время Святого Духа. 이런 팬데믹을 통해서 Вот через эту пандемию, 우리가 마지막 시대를 살고 있다는 것이 너무나 분명하니까 насколько четко мы уже понимаем, что живем в последний из последних 우리가 времен, 전해야 될 메시지는 너무 분명해요. и поэтому то послание, которое мы должны доносить, очень ясно. 예수 그리스도의 구속을 선포해야 되는 Мы 거고 должны провозглашать искупление Иисусом 그 Христом. 사실을 받아들일 때 성령 충만한 삶을 살 가능성이 있다는 것을 말해야 되는 И 거예요. нужно говорить, когда ты примешь этот факт, ты будешь уже жить в полноте Святого Духа. 사람들에게 복음 전해서 주의 이름을 부르게 만들어야 됩니다. И нужно благовествовать так, чтобы люди призывали имя 하나님 Христа, 심판에서 구원 받도록 하는 거예요. чтобы они получили спасение от Божьего суда. 복음을 믿을 때 우리는 성령을 받고 Когда мы уверуем в благую весть, мы получаем уже Духа Святого. 우리 안에 거하시는 그분에게 우리 삶의 모든 방문을 다 열어야 돼요. И мы должны вот это пребывающему в нас Духу Святому открыть все уже двери своего сердца. 자기 삶 наверное. 속에서 닫혀 있는 것 있으면 안 되는 거 주님께 다 열어야 됩니다. Не надо, чтобы что-то было закрыто в нашей жизни. Да все нужно открыть для Господа, 우리 내 삶을 완전히 다스리게 하셔야 돼요. чтобы Он полностью правил нашей жизнью. 그리고 하나님의 통치와 은혜의 도구와 수단으로 우리를 사용하시기를 기도해야 됩니다. И нужно молиться, чтобы Господь Бог правил нами, использовал нас, да, вот как орудие, как инструмент для Его
ипостась, деятельность. 은혜의 수단, 도구로. Чтобы он использовал нас как инструмент его Божьей благодати для 요엘 других 시대에 людей. 요엘이 그와 같은 일을 했잖아요. Вот как раз Иоиль в свое время этим занимался. 우리 시대는요. А в наше время 요엘의 일이 바로 우리의 일인 거예요. вот как раз то, чем занимался Иоиль, это есть наше 다른 дело. 사람의 몫이 아니라 바로 우리 몫이 있다는 걸 아셔야 됩니다. Мы 주님 должны 오실 знать, 때까지. что это не участь кого-то, а это участь каждого из нас до дня пришествия 그래서 Господа. 자기 삶을요 조금 가지런히 Поэтому 정리하세요. вот давайте все же упорядочим свою жизнь, чтобы было 여행을 в порядке. 가려면은 Когда мы отправляемся в путешествие, 필요한 것들을 잘 이렇게 꾸려야 되잖아요. да, мы должны 가방에. собрать свои вещи аккуратно, да, в чемодан. 이제 우리의 삶의 꾸러미를 정리해야 될 때가 왔다 그 말이에요. Уже я хочу сказать, что наступило время, когда должны мы уже упорядочить свою жизнь 주님 오실 уже. 때 가깝습니다. Потому что приблизился день 모든 것을 단순하게 가져가고 Господь, да, чтобы все у нас было упрощено теперь. 이제는 시간이요 Теперь ведь время 아주 중요해요. 그리스도의 시간은 금과 같이 для 중요해요. христиан, время это как золото, оно очень важно. 세상의 값어치는요 А вот ценности этого мира, 느부갓네살이 본 신상과 같아요. это похоже, как Навуходоносор, да, увидел вот 머리는 эту 금이요, статую, голова из золота, 가슴과 두 팔은 은이요, грудь и две руки из серебра, 그 다음에 동이요, затем медь, 그 다음에 발가락은 철이요. а потом подножие ноги. 철과 흙이 섞였죠. Это железо, смешанное с этим 보세요. землею. 시간이 지나갈수록 Посмотрите, как проходит время, да, 값어치가 점점 вот 더 эти вот 떨어지고 있잖아요. ценности, 점점. да, становятся все меньше, 우리 시대에 세상의 값어치는 거의 없어요. А в наше время, да, вот ценности этого мира почти нет. 주님 오시면은 아무런 값어치가 없는 Придет 것들이에요. Господь, вообще это не будет иметь никакой ценности. 세상 추구하지 말고 Не будем стремиться к этому 자기 миру. 욕심의 쾌락 추구하지 Не 말고 будем стремиться к вожделению 이제 плоти. 우리에게 맡긴 일을 해야 됩니다. Теперь нужно заниматься тем, что нам Господь поручил. 그냥 하는 것이 아니고요. И не просто так 힘써서 делать. 해야 돼. 힘써서. Подвязаться. 지금은 힘써서 해야 될 때입니다. Сейчас уже пора уже стараться нужно. 그래서 마음을 우리가 돌이켜야 됩니다. 주님께 그리스도인들이. И мы, христиане, должны обратиться сердцем к Богу. 우리는 세상의 악한 것에 대해서 우리가 탓할 필요 없어요. И не надо переживать из-за всего злого, непорочного в этом мире. 우리가 그리스도인답지 못한 것을 슬퍼하고 가슴을 쳐야 되는 Вот 거예요. печалиться, бить себя в грудь, что мы живем недостойно, как положено жить христианам. 적어도 이 자리에 계신 여러분이 자기 신앙을 확실하게만 할 수 По 있다면 крайней мере, если четко каждый осознает, какая у него сейчас вера, 이 러시아 뒤집어집니다. тогда Россию вообще можно перевернуть. 왜? Почему? 주님이 일하시기 때문에. Потому что Господь будет 수많은 работать 사람을 살릴 수가 있어요. через 수많은 вас. 사람을. Сколько людей можно оживить, 그래서 우리의 спасти, 삶이 중요한 거거든요. спасти. Поэтому наша жизнь очень важна. 그래서 우리 새로운 마음으로 Поэтому с новым сердцем 남은 시간들을 остаток 보냈으면 좋겠습니다. времени будем жить, 당장에 проводить. 눈앞에 전도 집회도 있습니다. Тут же вот на той неделе будет библейский 며칠 семинар. 남았지만은 Несколько дней 내 편에서 осталось. 할 수 있는 최선을 다해야 됩니다. Я должен приложить все усилия со своей стороны. 적어도 내가 구원받았다면 По крайней мере, 나를 если я 통해서 구원받는 사람을 봐야 될 거 아니에요. спасенных, если я спасена, да, так при жизни я должна увидеть спасенных других через меня. 그것이 우리의 기쁨입니다. Это же будет наша радость. 그것이 우리 몫으로 남은 Это 겁니다. наш удел оставлен для нас. 요엘서는 Итак, 우리의 читая. 시간이 급박하다는 얘기를 하고 있어요. Книга пророка Ииля говорит, насколько сейчас времени мало осталось. 같이 기도하겠습니다. Давайте вместе помолимся. 예, 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Бог наш. 저희를 구속하시고 하나님의 자녀 삼아 주신 은혜 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь, за эту благодать спасения, что Ты сделал нас Твоими детьми Божьими. 주님 오실 때가 가까운 이 시대에 우리가 어떠한 삶을 살아야 될지 더욱 깊이 생각하고 주님의 뜻을 따라서 거룩한 삶을 살아가도록 인도하여 주시옵소서. И в преддверии приближения Дня Господня, Господь, дай навсегда задумываться о том, как мы должны жить, что мы должны делать в это время, то, что Ты нам дал. 무엇보다도 우리에게 붙여주신 한 영혼 한 영혼 구원 얻도록 힘쓰도록 날마다 마음을 일깨워 주시옵소서. И каждый день, Господь, дай нам бодрость, всегда думать вот о тех душах, которых Ты, может быть, Ты прикрепишь к нам, чтобы нам помочь им получить спасение. 이번 집회를 통해서 주님이 예비하신 영혼들 불러 모아주시고 구원의 역사를 우리 가운데 일으켜 주시옵소서. Собери, Господь, те души, которые придут на этот семинар, Господь, чтобы через этот семинар они получили спасение здесь. 이런 일들을 통해서 하나님이 우리 가운데 살아계심을 알도록
도와주시옵소서. И через это, Господь, дай нам познать, что Ты, Господь, Ты живой Бог, пребывающий среди нас. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 Во имя 이름으로 искупившего нас и 기도드립니다. воскресшего Господа Иисуса возносим эту молитву. 아멘. Аминь.